Танцуют на снегу мои индейцы. Какое повторение истории. Рыдает в резервациях Сибирь. Мешок моих разорванных по полю не хватит для защиты от пожара, от взрыва разрывающихся бомб. Сломался мир, да кто ж его починит? Никто не смотрит речи президента, никто не видит засланной дороги. Танцуют уже синие индейцы. Спасибо. Жарко под солнцем прыгать. Так, и у нас осталась последняя песня, которая называется «Святый». Ревера на вокал, ревера.
Удмуртская тоска на фестивале «Удмуртский звук». Ваши аплодисменты. Вы аплодируете, они кланяются. И они это будут делать, пока вы аплодируете. Вы уже закончили. Ребята просят о пощаде, потому что сейчас под испепеляющим взглядом вас, собственно, мы начали этот фестиваль. Для тех, кто только что присоединился и не понимает, что происходит, это «Удмуртский звук», друзья. Ваши аплодисменты. Независимый инди-фестиваль, и мы благодарим за организацию и за возможность увидеть тех, кто так долго скрывался в проекте подземной ижевской музыки, в проекте «Метроном Дедушки Марли». Кто из вас подписан на этот канал, кто смотрел интервью с этими ребятами, кто появляется на сцене? Есть, безусловно. Есть, да. Прошу. Конечно, располагайтесь. Здесь все для вас, как вы понимаете, на этой сцене. Друзья, я хочу вам сказать о том, что сегодня у каждого, у кого есть билет в руках, кому-то из вас повезет, и, пожалуй, не будем оттягивать этот момент, устроим первую порцию розыгрыша призов и подарков. Максимально внимательно слушайте и возьмите билеты. Вот что первое. Возьмите билет, который находится у вас в руках. Посмотрите на эти цифры, притяните к себе удачу, и сейчас нехитрыми манипуляциями мы узнаем, кому достанутся первые призы и подарки от наших друзей и партнеров. И в частности, мы продолжим послевкусие фестиваля подарками от наших друзей Welcome Group. И кто-то из вас отправится щедро вкушать дары, представленные, собственно, компанией Welcome Group. Отправитесь вы в заведение данной сети ресторанов. И, собственно, первый счастливчик. Друзья, я хочу сказать, как только вы слышите свой номер, поднимайте руку наверх, подавайте все признаки жизни для того, чтобы мы могли понять, что вы здесь. Внимание! Если вы услышали свой номер, который находится у вас в билете, все подарки мы будем выдавать справа от сцены. Там располагается, собственно, открытая такая терраса, и специально обычный человек, кто будет выдавать вам подарки при предъявлении билета. Итак, первый номер 8310. Если человек с таким номером в билете 8310, поднимайте руки, кричите «Есть!», отлично. Ваши аплодисменты первому счастливчику. Вот туда справа от сцены направляйтесь. Да, спасибо. Первый есть, погнали дальше. Следующий 8250. Привет, представьтесь, пожалуйста, вкратце. Я Настя. Я Владислав. Мы из группы «Удмуртская тоска». Настя, вы в одном из интервью как-то говорили, что человек рождается с тоской в душе. Вот ваше творчество — это об этом? Раз я говорила так, значит да. Да, я считаю, у всех внутри дырка размером с Бога, которую каждый пытается заполнить другими людьми, зависимостями и так далее, но она заполняется только духовными поисками. Творчество — это вариант поиска? Творчество — это служение, да, это тоже духовность. А для вашего слушателя тогда что это ваше творчество? Мне кажется, каждый слушатель найдет в нашей музыке все, что он захочет, и эта музыка может дополнить его вот эту вот пустоту, эту какая-то, если у него есть. Ну, она у всех есть, а эту пустоту в любом случае займет какое-то место в нашей музыке. Да, ну, например, мне очень нравится, когда люди плачут на моих концертах. Я довожу людей до слез. Но это серьезно, то есть какие-то струны души открываются, и люди говорят спасибо, я что-то такое почувствовала необычное. И для меня это, ну, награда большая, как для музыканта. Ну и самое сильное, когда плачешь ты. И, да, такое Это тоже еще бывает. сильнее. Часто бывает такое? Что я плачу? Ну, вот на песне «Святый», да, она такая для меня так очень душевная, да, бывает. Ну, этот крик, вот он как бы реально мой, я всегда ее пою как молитву, как в первый раз, каждый раз. А ваши тексты — это вот ваш опыт пережитый, да? Да, все через жизненную призму. А почему именно удмуртская тоска? Мы очень боялись этого вопроса. Нужно Юра, конечно. Где вы находитесь, притяните как можно больше людей сюда. Ну и, конечно, если вы готовы потанцевать, ну, не сдерживайте себя. Эти места будут за вами. Сегодня все полностью в вашем распоряжении, но пока отдаю вас во владение Полины. Полина Ванес, ваши аплодисменты.
просто жду весну. Говори, что хочешь, я буду ждать весну. Будет грязно, сыро, но растают льды. Это лучше чистых холода и тьмы. Нет, мне почти не больно, я просто жду весну. Для всех нельзя быть хорошим, лучше ждать весну. Будет очень круто, если ты поймешь, и настанет утро, прольется теплый дождь. Нет, мне уже не больно, я просто жду весну. Для всех я все пойму. Говори, что хочешь, я уже в пути по дороге к тем, кто ждет весны. Спасибо. Осталось мне лишь петь тебе, лишь петь тебе. Искать звезду там в темноте на небе. Остался миг длиною в жизнь, длиною в жизнь. Идти туда, где ждешь меня, ты ждешь меня. Гореть дотла, сиять сильней, сиять сильней. Ради тебя осталось мне, осталось мне. Любить тебя здесь на земле осталось. Спасибо. Нет, порох. Следующая песня «Порох». Как вам звук? Нормально все?
Скоро рвется ввысь, паром улететь, жарким пылом птиц, помни обо мне. По закону лет нам нельзя стоять, помни обо мне. Старость проходя, но знакомый строй в разуме всплывет. Помни, друг мой, кто в тебе живет. Но знакомый строй в разуме всплывет. Помни, друг мой, кто всегда с тобой. Чувствуй дыхание мое у себя на лице, слушай мой голос у себя в голове. Время рвется на части под давлением стрел, но ты меня помни, я приду к тебе ночью во сне. Чувствуй дыхание мое у себя на лице, слушай мой голос у себя в голове. Время рвется на части под давлением стрел, но ты меня помни, я приду к тебе ночью. Мой колосок пусть остается, ты меня помни, пусть время смеется. Мой отголосок пусть остается, ты меня помни, пусть время смеется. Мой отголосок пусть остается, ты меня помни, пусть время смеется. Спасибо. Ты прости меня, ты спроси меня, позабудь тогда. Не моя вина, что люблю тебя, позабудь тогда. Позабудь тогда. Позабудь тогда. Не моя судьба, что кричать ветром, что сказать лугам. Убегут года, не увижу я, позабудь тогда. Позабудь тогда. Позабудь тогда. Спасибо. Можно чуть-чуть Костю в мониторы погромче?
звезды в небе ночью и днем. Я коротаю время, ты далеко. О, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два. Раз, два, три, раз, два, три, раз, я твоя. Вспыхнет яркой вспышкой пламя, бросится вниз. Там горит твоя планета, маленький приз. Позабыв про звезды мира, брошусь спасать. Ты мой сгусток яркого света, я твоя тьма. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два. Раз, два, три, раз, два, три, раз, я твоя. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два. Раз, два, три, раз, два, три, раз, я твоя, твоя, твоя. Раз, два, три, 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 раз, два, три. Спасибо. Группа Полина Ванес. Добавляйтесь в ВКонтакте. Полина Ванес. Спасибо. Да. От этого сходят с ума, от этого бегут, как от чумы кошмаров. Не пела б, если б не меня, не пела б, если бы не ты был моей раной. Прости, прости, я не смогла. Прости, мне нечего терять в той жизни. Поверь, не пела б, но тебя я не могу достать без музыки, без песни.
ума. Но я уже в тебе, мой разум в тебе тонет. Давайте поддержим аплодисментами! Песня «Дельфин». Ну, сколько надо? Сколько скажешь, столько и будем. Не переживай, еще сыграем и уйдем. 4 осталось. Сделайте погромче, пожалуйста, Костю. Ты не станешь дельфином, ты наивно глупа. Ты не станешь дельфином, смеялась детвора. Ты не станешь дельфином, ты не сможешь уплыть. Ты не станешь дельфином, можешь просто забыть. Ты не дельфин. Ты не станешь дельфином, сколько можно болтать. Ты не станешь дельфином, злится нервная мать. Ты не станешь дельфином, хватит повторять. Ты не станешь дельфином, что еще нам сказать? Ты не дельфин. Ты не станешь дельфином, разорался весь двор. Ты не станешь дельфином в газете городской. Ты не станешь дельфином, ты сошла с ума. Буду дельфином, с утеса прыгнула та. Я дельфин. Я дельфин. Спасибо. Что-то, походу, нас гитары не строят, да?
вылезла из тюрьмы с диким желанием жить. Кто тебя научил так ревностно любить, так искренно вонзать взглядом, сжирая плоть, и каждый день сгорать и возрождаться вновь? Моя любовь, моя любовь, Поговори со мной и посмотри в глаза, как ненасытна боль и как сладка она. Все, что умеешь ты, я тебя научил, мне пожинать плоды вечной твоей любви. Твоя любовь, как в сердце олово, как листьях золота, как в зубах чернота. Любовь твоя тикают часики, что хочешь попроси, только не уходи, только не уходи. Моя любовь, Спасибо. это лето не такое, как все. Это лето так спокойно, как во сне. Это лето жарче, чем на жаре. Этим летом наконец-то я забуду о тебе. Это лето холоднее зимы. Это лето, где я буду один. Это лето не родила себе. Этим летом наконец-то я забуду о тебе. Это лето не такое, как все. Этим летом я забуду о тебе. Это лето не такое, как все. Не такое, как все. Не такое, как все. Это лето дает легко. Это лето, как и ты, наконец-то далеко. Это лето я запомню навсегда. Этим летом наконец-то я избавлюсь от тебя. Это лето не такое, как все. Этим летом я забуду о тебе. Это лето не такое, как все. Этим летом ты забудешь обо мне. Это лето не такое, как все. Этим летом ты забудешь обо мне. Это лето не такое, как все. Не такое, не такое, не такое, как все. Это осень не такая, как все. Это зима не такая, как все.
весна, не такая, как все, не такая, как все, не такая, как все. Это все. Спасибо большое. Группа Полина Ванес, добавляйтесь в ВКонтакте. Спасибо. Ну что, друзья, ваши аплодисменты еще раз. Полина Ванес на этой сцене, удмуртский звук в ваших сердцах. Классно видеть ваши сияющие лица, которые подогревают атмосферу здесь и без того жаркую атмосферу сегодняшнего дня. Напомню, фестиваль «Удмуртский звук» специально для вас. Все, что вы видите, полностью в вашем распоряжении. Открывайте сердца навстречу этой музыке, которая звучит на этой сцене. Ну и, конечно, я хочу вам сказать, что этот фестиваль не состоялся бы без главных организаторов компании «Марк» и метроном дедушки Марли. Ваши аплодисменты. Большое спасибо за то, что вы дарите по-настоящему единение с природой, природой творчества и природой, которая окружает нас в этом прекрасном месте. И я хочу сказать о том, что помимо тех, кто находится сейчас здесь, перед сценой, приветливо машет руками, улыбается нежно, посылает воздушный поцелуй, который я собираю в сердце. Нас еще и огромное количество людей, которые располагаются по ту сторону экранов, в нашей онлайн-трансляции. И подарите им поддержку, передайте атмосферу фестиваля, который происходит здесь. Дайте шум! Мы тем самым сейчас, возможно, уменьшим количество просмотров, потому что люди мгновенно начнут собираться и перемещаться сюда на площадку. Кстати, о перемещениях. Сейчас мы будем ждать, когда на этой сцене появится также лототрон, для того, чтобы мы разыграли следующую порцию призов и подарков для вас. Напомню, у вас есть входной билет, на нем скрываются цифры. Вы их услышите. Если это цифры вашего билета, вы знаете, что делать. Щедро бежать за подарками. К слову, я хочу сказать о том, что, друзья, у вас будет уникальная возможность получить 30 эксклюзивных наклеек на ваш автомобиль для последующей активации от наших информационных партнеров «Радио Максимум». Благодаря «Радио Максимум» многие из вас узнали об этом фестивале, и на «Радио Максимум» есть огромное количество прекрасной музыки. На частоте 93,5 FM вы можете ее услышать в нашем городе, в городе Ижевске. Собственно, сейчас наши помощники, которых вы можете сразу идентифицировать в зеленой футболке. Если у вас есть автомобиль, вы готовы украсить его фирменной наклейкой «Радио Максимум», делайте это, подходите, разбирайте. И я вам хочу сказать, что в ближайший месяц все обладатели этих наклеек на своем автомобиле автоматически становятся участниками розыгрыша. Слушайте эфир, слушайте локации, где будут раздаваться подарки. Примчитесь первыми, можно на протяжении месяца участвовать в этой движухе от «Радио Максимум», поэтому всего лишь навсего на своем борту вашего автомобиля надо иметь вот эту самую наклеечку. Собственно, получайте их у наших помощников, которые располагаются перед сценой в зеленых футболках. Розыгрыш призов и подарков обязательно будет сразу после следующей команды, которая уже на сцене и готова сейчас погрузить вас в прекрасную атмосферу своего творчества. Группа Post Duques уже сейчас на этой сцене. Ваши аплодисменты. Моей и группа Post Duques. Здесь Борис. Мы поем традиционные песни на удмуртском языке. И первая песня наша будет застольная песня с моей деревни. Это Алнашский район, деревня Нижний Сырьез.
А сейчас будет песня южных удмуртов «Апайшамен», танец, женский танец.
Далее у нас будет песня «Урдакаен», «Южные удмурты». Geceler
Мамасына да чаргасын. Далее мы исполним песню «Осеннее вяжение», Измерский район, Южная Удмуртия. Молодежное осеннее вяжение. В следующей песне прозвучит текст, записанный со слов моей бабушки.
«Саз» — танцевальная мелодия южных удмуртов. Постдукес, ваши аплодисменты. И сейчас за сценой мы обсуждали как раз-таки альбом и композиции, которые прозвучали из альбома 2020 года. Удмурт Рейв, вот здесь вот в сердечке этот альбомчик, лично у меня. Друзья, вот он, удмуртский звук. Как настроение?
Классно, что фестиваль приобретает все больше и больше новых лиц. Я уверен, что у каждого в руках у вас есть билеты, на этих билетах есть цифры, и мы щедро одарим вас подарками от наших друзей и партнеров, собственно, благодаря которым и состоялся этот фестиваль. И сейчас очередная порция призов и подарков донесется вам. Друзья, мы будем случайным образом, абсолютно рандомно вытягивать номера билетов, поэтому возьмите, пожалуйста, билет в руки, скрестите пальцы на удачу, притяните к себе всю магию везения для того, чтобы подсластить и приукрасить этот вечер, поскольку сейчас мы разыграем 5 сертификатов от Welcome Group, и вы отправитесь в одно из заведений праздновать этот славный момент вашего выигрыша. Итак, первый номер 8298. 8298, если этот билет находится в ваших руках, поднимайте руку, кричите, бегите к сцене, собирайтесь с правой стороны у сцены, Иван вас встретит, и затем вы получите по заслугам, собственно, свои подарки. 8298, человек, обладатель этого билета, просьба подойти к сцене с правой стороны. Но еще и качеством занимаетесь, так ведь? Да, я занимаюсь качеством, Женя готовит, изготавливает. Коллег будете слушать? Да, конечно, мы уже слушали и будем. Как вообще относитесь к ижевской сцене сегодня? К артистам, к вашим коллегам? Может, кто-то особенно нравится? Чье-то творчество вас вдохновляет? Ну, лично я слежу за ижевской музыкой, и она такая, ну, разнообразная. Ну, вот сегодня из удмуртской, допустим, ижевской музыки только мы представлены. А остальные, они все на русском языке, получается, поют, то есть просто городская музыка. А как тексты у вас рождаются? Это переосмысление какого-то своего опыта или что-то другое? У нас все тексты, они традиционные, и только одна песня в репертуаре авторской является. И наше переосмысление — это как раз-таки наложение текста на использование Электронной музыки. И кубыса, потому что в традиции не исполняется под кубыс. Вот. Такого рода наша лепта. В чем-то еще хотите себя попробовать? Акустика, еще что-то? Ну, есть мысли сделать немножко в другом формате концерт или, возможно, даже альбом записать, используя живых музыкантов, там, контрабас, там, перкуссию. Вот. Но пока это В мечтах. мечта. Давайте покричим. Давайте на раз, два, три. У! По-моему, очень классный день для такого классного мероприятия. Тут сцена вообще футуристическая как раз, самое то. Вот, в общем, мы готовы начинать. Поехали.
Небо серый квадрат, это моя страна. Мы бетоном окружены сверху, как атом, снизу наша земля. По путям до депу мы сядем на дно этой маленькой комнаты в поисках завтра на светлый восход. Мысли тянутся в сторону снов, я так верю в добро. Оно грязью стряхнет это зло, мы увидим итог. Ты знаешь, что все завтра кончится словно. Каждый день умирает, когда я ложусь на текстильный комфорт. Между каменных джун, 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 между каменных джун. Это осень, привет, моя добрая жизнь. И деревья покинули кроны, а я летний рассвет. Ты танцуй до утра, хоть и ночь так длинна. Это танец костра, а вокруг сотни скал. В этих каменных джунглях, в этих каменных джунглях, в этих каменных джунглях, в этих каменных джунглях. Между каменных джун, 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 между каменных джун. Между каменных джун, между каменных джун. Спасибо. Спасибо. Спасибо вам. А можно нам микрофончик? FX микрофончик. А это он и есть, да? А, этот левый, да? Ну, видимо. А можно тогда я в этот буду петь, а этот будет FX? Жесть! А включите, пожалуйста, вот 4-й. Спасибо. Спасибо. А следующая песня «В темноту». Не отправляй брата в темноту, не отправляй из темноты, никого не вернуть. Не отправляй брата в темноту, не отправляй из темноты, никого не вернуть. Не отправляй брата в темноту, не отправляй из темноты, никого не вернуть. Не отправляй, это я, все потонут, как щенята. Сотни пылью зацветут на павших телах маки. Время все стирает, лишь душа необъятна. Я умер, я когда-то забурлила весна. Тут это рай внутри тебя, и он поет о чем-то свыше смерти и стрелял этих грустных мальчишек. Посмотри, какое время, все стирает старый облик. Мы бежим от новостей, попадаем в новый вторник. Отправляемся обратно к воскресенью через даты, где ты свежий и прекрасный, где не спишь на раскаты. Я опять все так привычно запетляла между строчек. Чата вот прикольчик, только что в груди стрекочет. Только вечер прекрасный сотрет из памяти конча. Эту жизнь рисую вместе этой свежестью красок. Не отправляй брата в темноту, не отправляй из темноты, никого не вернуть. Не отправляй брата в темноту, не отправляй из темноты, никого не вернуть. Не отправляй, пролетела мы с тобой на пределе. Быстро время пролетела мы с тобой на пределе. Не отправляй, пролетела мы с тобой на пределе. Не отправляй, пролетела, никого не вернуть. Я проснулся в новый день, смотрю на небо, там рассвет сияет триколором. Блэк мамы ярче, чем свет. Несем огонь Прометея, это добро и веселье. Это тебе наш салютик, ну что, дружище, приветик. Калаши, муражи, не ходи за гаражи. Не стреляй по пустякам, как по свежему дышит. По весне падает с крыш, опасный лед, а мы идем с девчонками в май. Там зацветет сиренью жизнь.
Истина одна, пуля ищет дурака, пуля ищет дурака, пуля ищет дурака. Истина одна, пуля ищет дурака, пуля ищет дурака, пуля ищет дурака. Спасибо вам. Сейчас немного попа. Давай чуть позже. Поп. Да, надо иметь этот и поп. Хорошие, и драйвовые, такие все. Поехали. Ап. А это уже была. Погнал. Тимур, ты готов? Встретимся во снах, не судоку твоя голова, но цифры все неправильные, так и пиво пить рта нет. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха, слеза скупая, бас пердит, но не при дамах. Мелочное время, это правда. Люди злодеи, нам не надо. Братик, это здесь не катит, полетел за стратосферу я. Уже в зените блем, разгадал лабиринт. И ты. Уже в зените блем, разгадал лабиринт. И ты. Пока мой город затих, мы будем как огни. С тобой дни солнце меняет нас, когда мы полетим обратно в наши гнезда. И горит уже в зените блинк, и разгадан лабиринт. И ты, блин, разгадан лабиринт. Ты, блин, разгадан лабиринт. Уже в зените, блин, разгадан лабиринт. Спасибо. Так, а здесь тоже очень много эффектов. И здесь. А здесь много эффектов. Да? Раз. У нас было приключение. В том году мы ездили в Ульяновск, потом приехали в Казань, там застряли, а потом приехали в Ижевск. Вот. Наш любимый город. И у нас есть небольшой триптих по городам. Вот. И везде поется вот название этих городов, но мы будем петь Ижевск. Вот, поэтому чуть-чуть. Если вы запомните, что мы поем, давайте с нами вместе петь. Музыка танцевальная. Вы можете подойти, пока солнце скрывается, можно потанцевать, а потом снова лежать. Все, поехали. Бросься на день, навреди дело зла. У тебя есть качели по дворе. Что ты вырываешься? Сходи погуляй, посмотри, как ты красиво, время не теряй. Ботинками коснись поверхности льда. Ульяновск пустыня, а яркая звезда. Ты будь фигуристом, поставь все фигуры на стол и отдыхай. Тут очень простой припев. Давайте. Выходные в Ижевске, выходные в Ижевске. Давайте все вместе. Эй, эй! Выходные в Ижевске, это рай, выходные в Ижевске. Это кайф, выходные в Ижевске. Это рай, выходные в Ижевске. Это кайф, выходные в Ижевске. Это рай, выходные в Ижевске. Это кайф, выходные в Ижевске. Это рай, выходные в Ижевске. Я силу скрою твою черепушку, бро. Вижу, что там так душно, это очень душно, бро. Давай-ка ты повеселей, эй. Давай-ка ты повеселей, веселей, вивей. Силу скрою твою черепушку, бро. Вижу, что там так душно, это очень душно, бро. Давай-ка ты повеселей, эй. Давай-ка ты повеселей, вивей. Эй, силу скрою твою черепушку, бро. Вижу, что там так душно, это очень душно, бро. Давай-ка ты повеселей, эй. Давай-ка ты повеселей, веселей, вивей. Силу скрою твою черепушку, бро. Вижу, что там так душно, это очень душно, бро. Давай-ка ты повеселей, веселей, веселей. Веселей, веселей. Выходные в Ижевске. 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 Выходные в Ижевске.
выходные в Ижевске. Выходные в Ижевске. И снова попадаем в Ижевск. Ижевск. А можно и фикс микрофончик? Раз, раз, раз. Нормально. Ижевск, отпусти меня, я хочу домой, я хочу домой, ой. Ижевск, отпусти меня, я хочу домой, я хочу домой, ой. Ижевск, отпусти меня, я хочу домой, я хочу домой, ой. Ижевск, отпусти меня, я хочу домой, я хочу домой, ой, ой. Ижевск, отпусти меня, отпусти меня, отпусти меня, отпусти меня, отпусти меня, я хочу домой, ой. Ижевск, отпусти меня, я хочу домой, ой. Ижевск, отпусти меня. Стоп. Отпусти обратно домой. Я так устал, что бегу прочь. Тысячи глаз мой мертвый вайб. Я бегу во снах, не могу стоять. Просто закрой с головой. Я проиграл этот бой. Татарлар, это не игра. Я правда застрял, я застрял. В голове куда я бегу, но куда? Но ведешь меня, улица, города смотрят не туда. Снова иду по петле. Грустно так, холодно мне. Ехать обратно не лень, но не уехать нигде. Только путями на дне, смысла особого нет. Волга потупит нас всех. Касание, отпусти меня, я хочу домой, ой. Ижевск, отпусти меня, я хочу домой, ой. Ижевск, отпусти меня, я хочу домой, ой. Ижевск, отпусти меня, я хочу домой, ой. И тут мы садимся в таксу, едем домой, таксу классно. Будем отдыхать, когда вернемся. А пока в Арбузе едем мимо дороги. Россия большая, и я в ней маленький камушек, но скоро докатимся. Снова в городе я родной. Ижевск, город, Ижевск, Ижевск, город, Ижевск, город. Спасибо. Спасибо. Давай запойную, давайте. Вот есть песенка, где есть припевчик. Еще хочу сказать, вот сейчас заметил, очень рад, что мама моя пришла. Привет, мама. Мама, спускайся сюда, давай петь. В общем, припев такой. Выходные в Ижевске. Это другая песня. Нет, там... Ты в Ижевске. Но эту песню мы реально написали для Ижевска. Вот, поехали. Вот такие слова. Ты в Ижевске. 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 Ну, в общем, все поняли. Надеюсь. Повторяется. Все, поехали. Я вам скажу, когда надо петь. Группа Гол. Воздукес. Ижевск. Группа Голов. Время веселиться нам в Ижевске. Значит, все давно тут все на месте. Время все меняет, но любовь навечно. Город сердца, город светлый. Ты в Ижевске, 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 ты в Ижевске. Все проблемы пройдут, а мы продолжим сиять. В этом месте родился не просто так, а светил, как тебе писать. Сейчас как птица я на просторах Удмуртских, как ветер поляны, как будто я как песня судьбы. Это танец Ижевского, имя любви. Это просто стихи, голос улицы, и мы в огне мы горим, чтобы стали нам быть. Я на этой волне мерцает Ижевск. Споем эту песню как цвет. Столько лет, лето, осень, зима, весна в тебе. В Ижевске я снова с тобой сияю собою. Я в Ижевске, я в Ижевске,
И вот сейчас будет. Давайте все вместе. Вот смотрите, вот тут. Ты в Ижевске. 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 И сейчас, давайте 3. А, еще не все. Ну. 3, 1. Ты в Ижевске, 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 ты в Ижевске. Спасибо. Группа Головы. Спасибо. Тебе спасибо, что ты такой тоже крутой. Давай сюда. От души. Ну ты не уходи, здесь стой. Да. Что у нас дальше? А кто-то вообще нас знает? Вы там знаете, да? Еще там, да, вот звуки есть? Так. Просто я с утра стал с осознанием, что у нас 41 подписчик в группе. Запись лайкнули 5 человек с тем, что мы здесь выступаем. Вот, но при этом вот такая огромная сцена, я в жизни таких не видел. Вот. Немного песен грустных, наверное. Но она не грустная, она такая веселая. Ну, каждый как бы сам для себя решит, что это значит. Там будет бесконечный повторяющийся сэмпл. Тут, ребята, думать не надо, надо просто танцевать. Поехали. А можно нам еще в мониторы музыку в 3 раза громче? Чтобы мы тоже рейвили. Спасибо. Поехали. Схавает, это тоска. Осень тебя это схавает, осень тебя это схавает, осень тебя будет искать. Как это схавает, это тоска. Осень тебя это схавает, осень тебя это схавает, осень тебя будет искать. Как это схавает, это тоска. Осень тебя это схавает, осень тебя это схавает, осень тебя будет искать. Как это схавает, это тоска. Осень тебя это схавает, осень тебя это схавает, осень тебя будет искать. Осень тебя это схавает, осень тебя это схавает. Вот и это тоска. Осень тебя это схавает, осень тебя это схавает. Вот и это тоска. Осень тебя это схавает, осень тебя это схавает. Вот и это тоска. Осень тебя это схавает, вот и это тоска. А осень тебя это схавает, осень тебя это схавает. Вот и это тоска. А осень тебя это схавает, осень тебя это схавает. Вот и это тоска. Осень тебя это схавает, осень тебя это схавает. Вот и это тоска. Осень тебя это схавает, осень тебя это схавает. Спасибо всем. Спасибо. Вот это наш метроном, а это кто это? Kanye West? Это Трэвис Скотт, наверное. Я не знаю. Это мои картиночки. Удмуртский Трэвис Скотт. Да, смотрите, подписывайтесь на нас ВКонтакте, в Инстаграме. На метрономе, прямо во время передачи мы написали песню. И вот джингл она. для метронома. Это для метронома, да. Метроном дедушки Марли. Кто-то сказал, что кончится все, но я не знаю, куда нас несет. Жизнь загружается, это все. Водоворот, это все. Водоворот, вот и восход. Метроном дедушки Марли. Метроном дедушки Марли. Метроном дедушки Марли. Метроном дедушки Марли.
Метроном, метроном дедушки Марли. Метроном, метроном. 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 Спасибо. Спасибо. Очень короткая. Такая, чтобы разрядиться. Как у вас вообще настроение? Хороший сегодня день или не очень? Я не слышу, все грустные какие-то. Давайте. Как? Ежегодно! Как дела? Отлично. У нас последняя песня, которую мы будем сейчас играть. Там можно все вместе покричать на припеве. Не обязательно даже знать текст. Там просто мелодия запоминается и все. Можно просто интонировать. Вот, поехали. Поехали. Интонируйте вместе с нами. Город дрожит от прилива жары, небо голубой, лес над нами завес, белый круг устала, идешь, это время нам стать веселее, серые дни, улетели там и горит звезда, кувырком горизонт затонула тоска, разрастаясь, летели на нас, а мы возвращаясь в родные дома. Жизнь, ты просто вау, я улыбаюсь, я это не знал, потерялся, но вновь на пути, сияет мой лик, улыбка застыла, и улыбки на лице, и улыбки на собаке, гаснут серые дни, может это не правда, так танцуй до утра, хоть и ночь так длинна, это танец костра. А вокруг сотни. Улыбки на лице и улыбки на собаке, гаснут серые дни. Может это не правда, так танцуй до утра, хоть и ночь так длинна, это танец костра. А вокруг сотни. Всем спасибо, Ильяс. Можете похлопать. Давайте погромче, погромче. Давайте похлопаем друг другу. С вами была группа Голуби. Это Голуби, Голуби. С вами была группа Голуби. Группа Голуби. Группа Голуби. Группа Очень Голуби. приятно выступать для Ижевска. Спасибо вам. Вам спасибо большое. Спасибо. Спасибо большое метроному, дедушке и Марли. Все было отлично. Давайте все вместе сейчас крикнем. Я кричу «И», а вы кричите «Жевск». Погнали? Давайте сейчас чуть потише сделаем. Давайте порепетируем чуть-чуть. И! А метроном, ну-ка. Метро! Деду! Нет, это слишком сложно. Давайте просто... Давайте на видео. Видео. Давайте. Вы готовы? Давайте кучку куда-нибудь вот сюда. Давайте. Мам тоже давайте сюда. Погнали. Так, вы готовы? Давайте. Я нажимаю кнопку play. Ой, ну короче, рэк. И! Супер, спасибо. С вами была группа Голова. Группа Голова. Друзья, это была группа «Головы». Ваши аплодисменты. Дайте шум. Вот такой вот вайб происходит здесь, на фестивале «Удмуртский звук». И, собственно, фестиваль прирастает вашим вниманием. Нам безумно приятно. И приятно ощущать и тех, кто смотрит это в виде трансляции, кто привык к формату метронома дедушки Марли, теперь видит героев этих выпусков здесь, на этой сцене. И настало время чуть подробнее поговорить о том, что же такое метроном дедушки Марли, о том, что за фестиваль «Удмуртский звук». И Илья Военков
занял почетное место. Всем привет. Как бы моя роль во всем этом несколько преувеличена. То есть я постоянно сегодня вспоминаю анекдот или мем про то, что типа помогите, типа течение несет меня в бар. Вот точно так же течение как-то несло меня так, что появился этот самый метроном и потом удмуртский звук. Я не являюсь ни автором, ни продюсером, ни организатором. Вообще, то есть, я не знаю, я просто наблюдатель, что ли? У меня записан следующий статус: отец-основатель и матерь-настоятельница в этом проекте, поэтому... Ну, на самом деле, моя роль только заключалась в том, что я сводил вот людей, которые, может быть, даже терпеть друг друга не могут, вот, и они что-то делали вместе. Например, метроном дедушки Мары. Не знаю, что из этого в дальнейшем выгорит, да, то есть мне бы хотелось, чтобы формат стал регулярным, чтобы типа региональная там удмуртская сцена, она получила какое-то признание, потому что это очень скучно, когда все популярные музыканты концентрируются в двух столицах. А мне кажется, наша музыка, она ничуть не хуже. Ну, в смысле, не моя лично, я таких иллюзий не питаю. А вообще-то мы сейчас говорили про группу «Доброта». Да, мы здесь выступим по блату, в общем-то. Возможно, ради и этого отчасти все это и затевалось. Да, я тоже уже не контролирую этот процесс. Я даже не знаю, сколько уже участников в нашей группе. То есть 7 или 9, по-моему. Они как-то сами заводятся, как коты. Котики. Ну, в общем-то, котики сейчас раскладываются на сцене. Они уже пришли, все наши котики. Как вообще в целом ощущение фестиваля, настроение, есть ли оно? Мне создается? нравится. Я вижу тут прекрасных знакомых людей. Вон там сидит Боб, например, я не знаю. Ну и вообще как-то так по-хипански получается. Типа похоже на квартирник, но тут такая огромная сцена. Совсем другие ощущения. Слушай, вполне себе, кстати, отличная штука. Мы засквотировали вот эту площадку для того, чтобы вынести сюда стулья. Засквертовали ее, даже я бы сказал. Это чуть позже. Это чуть позже. Во время выступления группы «Доброта» влажность явно увеличится здесь, на этой площадке. Очень рассчитываю. Потому что бриз. Ну, я думаю, что просто фиолетовые парики у людей слетают, когда мы выступим. Хорошо, классно, что настроение создается в первую очередь благодаря вам. Илья, да, пора готовиться, да? Тут все-таки есть какие-то обязанности, дела. Ты все-таки тоже в этой группе, надо что-то поделать. Мы единственная группа, которая выступает без гонорара. У нас есть гонорар для вас, для тех, кто... К сожалению, сказал гитарист. -1 участник группы. Друзья, я напомню о том, что у вас есть билеты, в билетах указаны номера, и сейчас мы узнаем счастливчиков, кому донесется приятные подарки от наших друзей и партнеров, в частности, от сети ресторанов Welcome Group. Кого-то мы из вас отправим наслаждаться в уютный вечер в одной из прекрасных заведений. Я ее чувствую, я делаю. А тексты как рождаются тогда? Тексты рождаются под определенный эксперимент. Ну, то есть мы обычно пишем музыку, исходя из какой-то, например, идеи, и вокруг нее конструкцию такую собираем. Вот. Очень нравится с Гришей в этом плане взаимодействовать, потому что мы друг друга в этом плане хорошо понимаем. И экспериментируем, находим что-то новое. Не обязательно это должно быть очень красивое что-то, но мы раз взяли роль экспериментаторов, тогда мы это и делаем. То есть вы в соавторстве работаете, да. Оба автора? Да. А что это у вас за наклейки? Мы ездили в Тюмень, и там давали просто наклейки, на фестивале были фестивальные наклейки. И я просто наклеил перед концертом. Вот, понравилась идея. Часто вообще вы участвуете в подобных фестивалях? Не часто, но всегда на больших. Да, и нравится. Очень классно выступать вообще. Что для вас это дает? Новый опыт, знакомство, еще что-то? Радость. Мне очень нравится, да, когда люди радуются. Вот, и заряжать их энергией. У меня были концерты, когда я просто супер устал и уходил. Вот, а все остальные такие зажигали. Вот ты отдаешь эту энергию, а потом она возвращается в чем-то другом к тебе. Ты выходишь на сцену, радовать людей, сделать их счастливыми. Вот.
Вообще очень концепция классная, что мы пишем музыку и выступаем, а люди приходят и даже готовы деньги заплатить за то, чтобы послушать ее и потанцевать, отдохнуть и уйти домой. Это просто все честно и хорошо. Ну, кстати, с другой стороны, вот если бы, например, других людей бы не было абсолютно, да, ты же бы все равно музыку делал. Ну, может быть, нет. Как тебе такой вопрос? Слушай, не знаю. Ну, то есть музыка — это не средство заработка? Ну, хотелось бы, да, но нет. Ну как, отчасти-то и так Ну есть. да, отчасти только. Такая частица. Но где как бы начинаются деньги, там кончается творчество. Хотелось бы выйти на то, чтобы были деньги и было творчество. Но пока нереально. Какие у вас творческие планы? У нас уже готов альбом и уже готовый EP. Мы просто ждем, Когда все сложится, когда все лучшим сложится. образом. Пока мы не можем сказать, что... А так ждите, да, на всех площадках. В мониторе чуть-чуть тебя слышно. О, пошла жара. Будем знать, что надо крутить громкость, короче, если тихо. Из барабанного монитора можно убрать, прибрать гитару, не убрать совсем, а поменьше сделать, а то он там глохнет сразу. А что, тебя слышно где-нибудь, кроме мониторов вообще? Ладно. Что, с Богом, что ли, или что? Да? Антон, врубай тогда всю машинерию. Мы гуляли с тобой под луной. Мы ходили с тобой в дискотеку. Этой темной ночною порой. Мы будем брать ипотеку. Мы глядели на небо, на эти всякие кусты, на лодке плавали с тобой. Ко мне пришла домой ты. Нам негде спать вместе, и пускай мы ходили в аптеку, нам придется с тобой получать ипотека, ипотека для себя и того человека. Ипотека, ипотека для себя и того человека. 15 лет или 20 лет, такова судьба человека. В этот самый важный момент нам придет ипотека. Мы лежим с тобой под землей, не войти больше нам в эту реку. Это было чудесной судьбой получить тогда ипотеку. Ипотека, ипотека для себя и того человека. Ипотека, ипотека
хочу кормить тебя конфетами, чтобы ты стала огромной, как вселенная. Я буду бороздить твои складки ракетами и повсюду нырять в черные дыры. По тебе, как жучок, я ползу. Ты одна заполняешь сознание. Ты слева и справа, вверху и внизу. Я с тобой обнимаю все мироздание. Я ж больше, дорогая, становись румяней милей. Я ж слаще, дорогая, становись красивей и круглей. Огромная Привет, Дас. С супругой. И ребенком. Галактики из хаоса родились со дна морского. Поднялась земля из пены Афродита появилась из семечка полезла конопля. Она породили летний ветерок и сочный мягкий бабушкин пирог. Первый динозавр, и курица покинула яйцо. Из деканата вышел бакалавр, а кто-то воду превратил
лицо. А нас породили летний вечерок и сочный мягкий бабушкин пирог. Из лотоса появится мудрец, а из капитализма бедняки. Начало ищут там же, где конец. Ну а слова рождают пустяки. А нас породили небесный огонек и сочный мягкий бабушкин пирог. Сочный мягкий бабушкин пирог. Нас породили небесный огонек и сочный мягкий бабушкин пирог. Отведали нашего пирога замечательного. Наши мягкие мишки уже копают окопы, наши единороги уже копытами бьют шоколадье по бутылкам, разливают сиропы, обнимашек отряды бодрым маршем идут. Дисторшн где? Во главе батальонов генерал Кот Леопольд. На знаменах давайте жить дружно, ребят. Как получим приказ, расчехлим хороводы. После 3 фейерверков мы начнем наступать. Это день Д, мы идем причинять вам добро.
Это день Д, мы идем причинять вам добро. Это день Д, мы идем причинять вам добро. Это день Д, мы идем, мы идем. На левом фланге Христос атакует прощением. На правом Будда бесстрастием гасит возню. И видят все, и друзья, и враги с удивлением, что каждый павший от нашей руки переродился в нашем строю! Это день Д, мы идем причинять вам добро. Это день Д, мы идем причинять вам добро. Это день Д, мы идем причинять вам добро. Это день Д, мы идем, мы идем, мы идем, мы идем, мы идем. Это день Д, мы идем, мы идем. Почему-то у Виталика не было дисторшена, которого так не хватало в этой песне. Вот зажужжало. Теперь-то уже и не надо. Я, пожалуй, пройдусь. Я пройдусь хорошо. Форточку тихо выпущу дым. И по стеночке в дверь тыгадым, тыгадым. Проснулся первый я. Проснулся первый я. Проснулся первый я. Проснулся первый. Проснулся первый я.
Первый. Ну вот, доброта закончила свое выступление. Всем спасибо, друзья. Почему? Нормально было? А и почему? Короче, звук вылетает. Ну ладно. Диджей включает. Итак, супергруппа «Доброта», я надеюсь, исполнит на бис Нет, вряд ли. хит, который они отыграли на всех фестивалях этого мира. Я уверен, что не найдется ни одного человека, кто бы стал это проверять и опровергать в последующем. Илья, тут люди просят ипотеку. На бис, это же суперхит, супергруппы. Да, бис не состоялся. Так поступают настоящие рок-звезды. Ваши аплодисменты. Группа «Доброта». Приходите на наш сольный концерт. Он будет неизвестно где и когда. Мы, скорее всего, ипотеку там сыграем еще раз. Золотой состав группы. Вряд ли когда-то повторится именно в таком составе. Поэтому это уникальное явление здесь, на фестивале «Удмуртский звук». К слову, «Удмуртский звук» происходит благодаря главному проводнику андеграундной музыки Ижевска, той самой подземной музыки компании «Марк», вашего интернет-провайдера. Илья, представьтесь. Меня зовут Илья Военков. Я какое-то отношение имею к организации фестиваля и к проекту «Метроном» дедушки Марли. Давайте сначала про ваши песни. Вот вы как-то говорили, что они амбивалентные. От чего зависит восприятие? Ну, от того, какой настрой у человека. Не знаю, то есть, как бы, я же уже говорил, что, как бы, лично моя идея состоит в том, что вот, как бы, наш мир, он как такой проект здания, да, то есть, или мы, кто-то что-то делает, типа, занимается своими делами, кладет штукатурку, таскает мебель, да, то есть, каждый вроде выполняет свои задачи, но мне кажется, что, как бы, за всем этим стоит некий замысел архитектора, условно говоря, этого здания. Вот. И как бы эту мысль я и пытаюсь отразить в творчестве нашей группы. Да и, собственно, как бы появление этих проектов, типа «Метроном», «Дедушки Марли» и фестиваля, оно, в принципе, тоже происходило как будто бы само собой. То есть я даже не могу как бы четко определить свою роль во всем этом. Я не знаю, я ничего, в принципе, не делал. То есть даже идея не моя. Там, типа «Метроном», «Дедушки Марли», автор идеи там Илья Тарасов, организатор фестиваля Антон Яшин. Просто сбоку. Вот. Ну, видимо, просто так получилось, что общался с людьми, там что-то типа. Вот. Организовали, собирали всех, может, Ну, когда, да, пытался, видимо, подружить их, построить какие-то мосты между ними, между людьми, которые разные. получилось? Дружат у нас удмуртские наши местные группы между собой? В принципе, да. То есть, вот, по крайней мере, этот кластер, как бы, да. То есть те, кто участвовал в передачах «Метронома», они люди контактные, общительные, открытые. Да. А какую-то сверхзадачу ставите перед собой? Да, я уже говорил об этом неоднократно. Мне хотелось бы, чтобы развивалась наша региональная сцена, чтобы не было так скучно, что как бы, все популярные коллективы музыкальные, они почему-то либо в Москве находятся, либо в Петербурге. И даже те, которые у нас добиваются каких-то успехов, они уезжают туда, ну, выходят там на более широкую аудиторию. Ну, хотя, почему бы, то есть, вот, там, не знаю, есть сиэтльская сцена, там, детройтская, а у нас нет региональной сцены. Хотелось бы, чтобы была. То есть, я знаю, что есть, по-моему, в Ростове есть, типа, подобная метроному группа «Часовые», они делают тоже про свою региональную сцену видео. Вот. Хотелось бы, чтобы вообще по всей стране была сеть таких, как бы, региональных, ну, получается, не знаю, промо-групп каких-то, чтобы люди просто могли посмотреть, что там, типа, играют в Ростове, что играют в Караганде, не знаю, что у нас там, что-то в Тамбове, в Екатеринбурге, да. До вас с ребятами разговаривали, они сказали, что творчество заканчивается тогда, когда начинаются деньги. Вот, чтобы в то же время была эта наша удмуртская сцена, нужны, безусловно, финансы. Вот Ну, какой типа, выход? Финансы же будут, то есть если концерты эти группы будут посещать, там, если им будут платить гонорары нормальные, если будет публика, если будут такие же аплодисменты, как, то есть если, условно говоря, на какую-нибудь группу из Москвы
могут тут собрать 5000 человек, например, почему на Ижевскую не могут? Те же самые люди, с теми же самыми деньгами, как бы, возможно, с теми же самыми музыкальными интересами. Вот в таком ключе. А зритель как воспринимает Ижевский, наши группы местные? Как встречает? Ну, в общем, достаточно хорошо, но это как бы такая достаточно узкая, что ли, тусовка, да, то есть любителей именно местной сцены. Хотелось бы, чтобы она стала шире. Концертов больше опять же надо, да, наверное? Ну да, концертов надо больше. Какие у вас... Я не считаю, что как бы наши ижевские группы чем-то хуже каких-то там московских. И в музыкальном плане, в плане там какой-то подачи. В принципе, нельзя сказать, что они чем-то там серьезно уступают. Тем более, что и пишутся наши уже группы там на каких-то серьезных ребят, на серьезных студиях. И, ну, качественный продукт показывают. Но тем не менее. Вот так. Ваши творческие планы? Мои творческие планы, ну, я собираюсь записать второй альбом группы «Доброта». Это абсолютно инди, то есть абсолютно точно не коммерческий проект. По сути, вот сегодня у нас было второе выступление. И, между прочим, мы группу собрали благодаря метроному дедушке Марли. То есть мы познакомились с Никитой Горшковым, у него оказалась студия, мы на ней записали вот первый альбом. И он до сих пор нам делал там аранжировки для плейбека. Почему доброта? Отличное, никем не использованное слово. И оно, в принципе, отражает какую-то нашу идеологию. Действительно, доброты хотелось бы... Причем люди, как бы, когда вспоминают про нашу группу, говорят, что там группа добро, что такое. Как будто людям трудно произнести слово доброта. Это странно, хотя слово простое, там, как красота, не знаю. У вас своя философия и в группе, и в текстах, и в музыке? Ну, в общем, скорее можно сказать, что да. Свое видение мира, наверное. Очевидно. Да. Ну, я пытаюсь его транслировать. Вот. Как могу. Как умею. Как коллег своих оцениваете? Даже вот сегодняшнее выступление. Насколько творческие, активные, перспективные группы? Мне очень нравится все. Вот группа «Головы» рекомендую всем, кто не послушал, да, то есть как раз Гришка говорил, что у них в группе 41 подписчик. Музыка прикольная, очень энергичные ребята. Лично я, невзирая на то, что знаю этих ребят достаточно давно, уже почти 2 десятилетия. Господи, как быстро летит это время. Однако узнал много нового из этого выпуска, поэтому, если вы еще не смотрели, обязательно посмотрите. Тем, кто наслаждается трансляцией, навалите громкости. Группа Ocean на этой сцене. Ваши аплодисменты.
Привет, фестиваль, привет, Удмуртский звук. Мы группа Ocean, и мы начинаем. На свете есть звезда. Гуляет по небу она. Плывет подобно Усталый шаг вдали. Постой на небесах. На небесах. Спасибо, друзья! Ух, как жарко сегодня, не правда ли? Привет, господа!
Спасибо, друзья! Уносит нас лавина сна пустых моря навсегда.
не тебя, кстати. Спасибо. Антоха, привет. Да нет, хотел вам послушать. Круто, ребята. Сколько лет, сколько зим?
Спасибо, Удмуртский звук. У нас последняя композиция для вас. Мы чувствуем себя хорошо. Спасибо за этот фестиваль. Я надеюсь, вы тоже чувствуете себя хорошо. Жара, солнце — это хорошо. Лето — это здорово. Какое бы солнце палящее не было, оно должно быть таким. Спасибо огромное. С вами была группа Ocean.
Еще раз хочу поблагодарить организаторов этого фестиваля. Играть на этой сцене одно удовольствие. Я надеюсь, вам тоже доставило удовольствие наше выступление. А сейчас хочу представить музыкантов, которые играли для вас сегодня. Андрей Ефремов, барабаны. Владислав Иютин, вокал, бас-гитара. И, конечно же, клавиши. Ну и я, гитарист Афанасьев Эдуард. А вместе мы группа Ocean. Спасибо! Спасибо, друзья! Зачем нужны слова? Здесь все без слов понятно. Это удмуртский звук, это группа Ocean. Это ваши аплодисменты им. Классно, что вы все ближе и ближе к сцене. Самое время еще раз наградить аплодисментами. Спасибо. Вы представляете, что вы делаете с музыкантами, когда они на сцене при такой поддержке? Влад только что говорит о том, что во время выступления ни разу не попил воды. Вся энергия уходит вам. Поэтому еще раз ваши аплодисменты за такую поддержку. Именно вы делаете настроение этого фестиваля максимально независимым. К слову, друзья, сейчас у нас есть очередной комплимент вам. Определим несколько счастливчиков, которые уйдут отсюда в прямом смысле не с пустыми руками. Еще и туда могут поверх сложить подарочки, поскольку мы разыграем 2 рюкзака от нашего информационного партнера «Радио Максимум». Информационные партнеры фестиваля, медиагруппа «Новое время» и «Радио Максимум». 30 лет «Радио Максимум» поставляет вам отборные хиты, поэтому включайте свою жизнь на максимум и на полную громкость. Собственно, в Ижевске на частоте 93,5 FM вы можете услышать именно ту музыку, которая нравится вам. Ну а мы сейчас разыграем 2 рюкзака от нашего информационного партнера «Радио Максимум». И для этого возьмите в руки ваши билеты, которые вы получили при входе. Для кого-то это может показаться, что это просто 4 рандомные цифры, которые я произношу. На самом деле я достаю их вот отсюда. Итак, первый счастливчик, обладатель билета под номером 8056. 8056. Если билет с этим номером у вас в руках, бегите к сцене, кричите, машите руками, чтобы мы могли вас увидеть. 8056. Если билет с этим номером у вас в руках, пожалуйста, подойдите к сцене. Мужчина, вот, прекрасно. Для вас это голос выше, на самом деле, вот он я с микрофоном, чуть-чуть правее, еще правее. Прекрасно. Вот как раз справа от сцены. Дождитесь, сейчас мы вас сопроводим, и вы получите по заслугам, а именно рюкзак от «Радио Максимум». Погнали, следующий номер 7922. 7922. Если билет с этим номером у вас в руках, подходите с правой стороны от сцены, мы будем ждать вас. 7922. Если человек с этим билетом, поднимите руку, кричите громче, чтобы мы могли понять, идем ли мы дальше или ждем вас. 7922. Если билет с этим номером у вас в руках. Ну да, это не просто, это Ocean, это как звук стихий. И пишется тоже как-то по-другому. Да, и пишется. Вообще, на самом деле, очень интересно, не подгадали мы с названием. Когда хочется послушать свою музыку в Яндекс.Музыке, очень сложно выговорить это название, как оно звучит, как его понимает сам Алиса, Яндекс. включи Ocean. Нет. Вообще так не работает. Так что мы очень сильно, конечно, тут прикололись. Что вас вдохновляет? Девушки нас вдохновляют. Девушки и вообще природные стихии, солнце, земля, небо. А стиль, в котором вы играете, вы как-то говорили, что не можете назвать точно, определить точно этот стиль. А это мы не играем в каком-то определенном стиле, это стиль, который у нас внутри, которым нам хочется, в котором нам самим приятно, удобно, комфортно работать.
мы его играем. То есть мы не следим за каким-то определенным стилем. Да? Мы выбираем себе, что хотим играть. То есть придумываем это как-то и придумываем это вместе в первую очередь. И это стиль наш общий, стиль Ocean. Что транслируете слушателю? Что хотите передать? Ну, это долго. Целая философия. Да, рассказывать о том, что мы слушаем, это вообще... Ну, я вот слушаю, например, все. Недавно появилась у меня пластинка Стиви Уандера, я его слушаю. Сейчас вот как бы я вообще прям, у меня любимая пластинка. Скоро будет Сандра. Вот Сандра, да, вот сейчас появится, я очень жду, кстати, ее. Она лежит. Влад обещал мне ее подарить. Вот, я очень В общем, жду. как правило, музыку мы слушаем все вообще разную совершенно, и не та, которую мы играем. Потому что мы можем слушать вообще другую музыку, но вот когда мы вместе все приходим на репетицию или занимаемся, там уже какой-то там, какое, что это за направление? Это направление группы Ocean. Кроме творчества, чем вы еще занимаетесь? Что вас так вдохновляет, заставляет делать что-то новое, придумывать? Ну, мы на самом деле все артисты. Ну да. Андрюха у нас музыкант, профессиональный, технический. А мы с Владом работаем в театре, и этим вдохновляемся, наверное. Как вам сегодняшний фестиваль? Как зрители? Так, мы знаем, во-первых, привет. Мы знаем, что для каждой группы сегодня организаторы сделали специальные заставки. Мы нашу еще не видели. Ну и судя по тому, что будем сегодня петь туда, скорее всего, и не увидим. Поэтому вы все это поснимайте, потом нам покажете. Договорились? Почему только один человек сказал хорошо, а другие такие, ну хер знает, типа, да? Но нужно обязательно пофоткать, поснимать, а мы потом посмотрим это. Тимур, у тебя важное задание очень. Как нет? У всех сейчас есть телефон. Что ты начинаешь? Как вот эти ребята, которые подходят, дай позвонить, такие, у меня нет телефона. Но в это никто сейчас не поверит. Ты на время концерта африканцу его сдаешь? Я понял тебя. После нас будет еще 2 прекрасные группы, потом сны африканцы. Вот у лидера коллектива, собственно, телефон Тимура. Ну, жесткие у вас отношения в группе, конечно, не как у нас. У нас просто паспорта все у Марселя и все. Как сегодня сказал Ильшат, татарская диктатура. Ильшат будет после нас, никуда не уходить. Представь, что ты в этом мире не первый раз, и свет восходящего солнца встречаешь как старого друга. Все слабости видит твой мудрый прищуренный глаз. Без осуждения глядит так цепко, упруго. Ты помнишь, что все дороги и все пути. Ты видел людей, идущих по ним, поколения, и знаешь, что без дорог можно к цели дойти. Что важен не путь, важно видеть свое направление. Для тебя жизнь сериал длиннее Санта-Барбары, и убийцу давно не видишь ты в Садовнике. Люди так глупо
тратят время словно варвары. А на экране в который раз выживут только любовники. И ты уже слышал призывы и лозунгов гром, и скепсисом был пропитан, и он уже вышел. И знаешь, что ссоры и распри всегда об одном, и научился быть чуточку этого выше. Эту жизнь ты живешь как студент, уже сдавший зачет, и читая книгу судьбы не буксуешь на опечатках. Ты не путаешь чувства и трезвый холодный расчет. Перед тобой целый мир, и ты любишь его без остатка. Для тебя жизнь сериал длиннее Санта-Барбары, и убийцу давно не видишь ты в Садовнике. Люди так глупо тратят время словно варвары. А на экране в который раз выживут только любовники. Для тебя жизнь сериал длиннее Санта-Барбары, и убийцу давно не видишь ты в Садовнике. Люди так глупо тратят время словно варвары. А на экране в который раз выживут только любовники. Спасибо. Жень, добавь, пожалуйста, мне голос в монитор. Вот в мой, вот в этот центральный, вот в этот. Да, собственно, на сцене группа «Стихи на окнах подъезда номер 8». Мы очень рады всех вас видеть. Сегодня не наш сольный концерт, вы это помните. Сегодня прекрасный фестиваль «Удмуртский звук». Поэтому нет времени на раскачку. И чем ближе вы подойдете, и чем яростнее вы будете танцевать, вот правильно делают уже люди, тем нам будет приятнее, а вам по-прежнему как бы не так уж и сложно, да? Вы помните нашу схему вот эту. Поэтому следующий трек называется «Правила». Поехали. Неразборчивым почерком написаны на листке бумаги. Песок
запомнит следы твои у Балтийского моря. Гроза ливнями смоет мечты и все наши планы. А ты отправляешь без адреса бумажные самолеты. Прости, ты не на то поставила. Смотри, как меняются правила. Стихи останутся после зимы на фасаде напротив. Сингло искажает то, что мы видим, особенно ночью. Москва отменит все поезда, и все станет ясно. А я буду так же бежать к тебе, от тебя к тебе, от тебя к тебе. Прости, ты мне на то поставила. Смотри, как меняются правила, меняются правила, меняются правила, меняются правила. Спасибо. И можно, пожалуйста, еще баян добавить в монитор? Говорят, баян нужно громче сделать в зале. И Дане тоже нужно добавить его в монитор. Че, непонятно ничего? А, слышно? Ладно. Рви баян, Дань. Так, ну смотрите, значит, сегодня можно все снимать. Мы не на концерте больших звезд, мы на нашем концерте временно. Поэтому все можно снимать, ставить хэштег SNOP8, получается SNOP8. Это первые буквы нашего названия. Выкладывать везде, писать нам, что, блин, ну посмотрите, по-братски мы выложили. Мы смотрим, радуемся, вы радуетесь, все радуются. Мы группа, которая дарит всем счастье. Ну, вроде нормально, да? Пафосно немножко. Ну не, ну как пафосно? Мы же по чесноку, мы же стараемся. На самом деле счастье закончилось, началась музыка. Следующий трек называется «Темнота», но это временно. Здесь красиво все дальше будет. Темнота, темнота, как мед, как кисель густа, медно бдит над землей солдат своего поста.
нанизывает лампочки, как браслет. Во мне выключают свет. Темнота, темнота, и птицы, и корабли уснули, где ты царишь, на груди земли. Ты призвана, как секира, как ярый стих, Не оставлять живых. темнота, темнота, исчезни в моем саду. Я и так не знаю, куда бреду. Я растерял все факелы по пути И не помню, куда идти. Темнота до того, как встретиться там в тебе с теми, кого уж не уличить в горбе. До того, как столетняя вьюга и немота. Люмос максима, темнота. Темнота, люмос максима, темнота. Жень, давай Соне микрофон включим. Раз, два, Да. три, четыре. Вот, да. Будет Раз. приятнее Раз. слушать. И ривер 50%. Сразу будет Раз, два, приятнее нас слушать. три, четыре. Местами. Раз. Да, Раз, возвращаемся, два. возвращаемся к свету, как говорят люди. Смотрите, дальше трек называется «Ниной». Это один из самых новых треков, которые мы написали. И это будет первый сингл, который, в принципе, выйдет из нового, который мы готовим очень плотно, очень сильно, очень стараемся, запершись в студии, периодически вот так выходя на концерты. Поэтому
первая премьера, которую вы все услышите на всех музыкальных площадках, как всегда, в очень скором времени, как мы надеемся. Это будет трек «Ниной». Угадайте, кто его написал. Я. Я угадал? Интриги, конечно, 0. Ты одет по погоде и сегодня точно ел еду. А ноешь так порой, как будто бы живешь в аду. Не хочу тебя учить жить или читать нотации, но кажется, что мы немного зажрались, братцы. Ты меня можешь услышать в баре на концерте нашем, наушниках или колонках. Что же, будто Пашут оплатил интернет или даже сам на нас пришел. Если меня слышишь, у тебя все хорошо. Телефон, на ночь есть постель, на вечер планы, ну а в жизни какая-то цель. Пока стоишь на ногах и с головой в порядке, ты человек, а не какой-то там овощ на грядке. Уныние грехи, почему-то этот грех сладок. Нравится считать нам, что вокруг разруха и упадок. Любимый в отчаянии нырнуть с головой, но если можешь что-то делать, делай, а не ной. Собирая каждую в паре, надевай днем пиджак, снимая вечером сами, спаси нас, ной. Не знаю, с ветра и жара, от него все понять, что просто им на самом деле надо найти покой. Момент, ну реально, вот сделать типа плохо, а потом снова нормально. Ты будешь радоваться жизни, петь и улыбаться. Ты будешь добрым и веселым, ну минут 15. Потом полезешь в Телеграм искать причины злиться. Посмотришь ролик про какую-нибудь драку в больнице. Напишешь коммент, проведешь в Каливаре весь вечер. Видимо, нравится жить тебе в таком режиме вечно. Не устраивают власти, работа, цены. Ты бы все исправил, но перед тобой вечно стены. Против тебя весь мир, и с ним тебе не совладать. Маленький секрет, слушай, миру на тебя плевать. Каждый выбирает себе путь, и всегда по душе. Кто-то моет пол за копейки с улыбкой до ушей. Можешь ты принять и в своей жизни участие, или постоянно ныть, в этом и есть твое счастье. Собирая каждую в паре, надевай днем пиджак, снимая вечером сами, спаси нас, ной. Не знаю, с ветра и жара, от него все понять, что просто им на самом деле надо найти покой. Спаси нас, ной. Не знаю, с ветра и жара, от него все понять, что просто им на самом деле надо найти покой. Спасибо. Так, мы снова возвращаемся в такую лирику. И солнце, конечно, печет капец. Мы надеялись, что когда мы придем на сцену, будет уже не так жарко. У нас на сцене очень жарко. Я думаю, что у вас плюс-минус точно тоже. Поэтому вот, если у вас есть шляпы, надевайте.
Да, у кого нет, попросите взаймы, я не знаю, пакет положить, потому что, как говорят врачи, находиться на солнце очень опасно в целом. Вот. Ну и чтобы вы немножко так передохнули, не то чтобы вы очень напрягались, прям тут танцевали, конечно, но так. Но мы предлагаем вам следующий трек в качестве такого медленного танца, и поэтому у нас нет каких-то ограничений. Девочки могут приглашать мальчиков, мальчики могут приглашать девочек. Вот, поэтому, в принципе, ну если вы где-то вот тут перед нами потанцуете, будет прикольно. У нас никогда не было, чтобы никто не танцевал, поэтому, Михалыч, пригласи Яну, если что. Если никто не будет танцевать, Михалыч, пригласи Яну. Ну а что вы думаете, да, мы пригласили друзей, чтобы не было неловких ситуаций. Ты, Диан, тоже можешь палец вверх не кидать, потому что если сейчас он тебя не пригласит, ну, я не знаю, сноафриканцы не будут выступать тогда. Потому что мы его, да, ты все понял. Шторм, пустота расставляет сети, взводит курок. Полковник на пистолете, твой пионер оставил свой новый номер вместо гудков джаз. Плавится мир, все каналы сгущают тучи, астропрогноз говорит, что не будет, лучше снова пройдет от камня Каина Авель. Боже, спаси нас. Еще будет нельзя, и можно, что если мы нежно и осторожно губы твои где-то на мне оставят винный нечеткий след. Затянет меня в холодный твой омут, значение слов здесь медленно тонут. Зачем тебе я? Во мне столько грусти. Просто давай друг друга отпустим. Космос молчит, ему не нужны границы, он поглотит все до одной частицы, скольких тогда звезд на размытом небе будет гореть свет. Сходим с ума, пытаясь найти ответы, мы не в сети. Теперь я не знаю, где ты, что если я все это себе придумал, что если тебя нет. Затянет меня в холодный твой омут. Слов здесь медленно тонут. Зачем тебе я? Во мне столько грусти. Просто давай друг друга отпустим. Затянет меня в холодный твой омут. Значение слов здесь медленно тонут. Зачем тебе я? Во мне столько грусти. Просто давай
Спасибо. И давайте отдельные аплодисменты тем парам, которые танцевали вот прямо сейчас. Их смелости, их любви. И мы с ними договоримся, что вы друг друга отпускать не будете. Вот этот трек, он не для вас. Я насчитал 3 пары, но я уверен, что их было больше, поэтому вы точно, а дальше посмотрим. Я говорил, что буду теперь молчать, что убью топором внутреннего палача, что залью разломы и что буду гладким, лоскут в лоскут. Тосковать, не облекая тоску ни в слова, ни в формы, но суровый арбитр, каменный монолит. Тишина во мне колом стоит дым, оглушительная, немая, и ее не отвадить, не выговорить вслух. Но я не могу эту боль и вот эту мглу носить в себе, носить в себе, носить в себе, не снимая. Что говорить тебе, слова так давно пусты. Все стираются символы, между нами горят мосты. Прошу сойти с ума, со мной тонут мои киты. Кто меня может вылечить? Наверное, только ты. Говорил, что вырыл ров и на цепь посажу по кругу голодных псов. Не пущу на выстрел никого, потому что меня убьют, когда увидят, как мглисто тут, как темно и мглисто. Но я жду того, кто покажет свет, кто отыщет мой уходящий след, избежит растает, кто пойдет со мной в эту темноту. Ведь я не могу эту боль и вот эту мглу, эту боль и вот эту мглу носить в себе, носить в себе, носить в себе, не снимая, носить в себе, не снимая. Что говорить тебе, слова так давно пусты. Все стираются символы, между нами горят мосты. Прошу сойти с ума, со мной тонут твои киты. Кто меня может вылечить? Наверное, только ты. Что говорить тебе, слова так давно пусты. Все стираются символы, между нами горят мосты. Прошу сойти с ума, со мной тонут мои киты. Кто меня может вылечить? Наверное, только ты.
Господи, нас наконец-то, как мы улетаем, большая сцена. И мы не бьем друг друга локтями. И волосами, Женя, волосами. И волосами. Но слушай, мне кажется, у меня от твоих волос уже просто синяки по всему телу. Друзья, у нас осталось всего 2 трека, и дальше мы приглашаем сюда одну интересную группу, про которую мы тоже чуть расскажем. Сегодня... Это же он, да, Дань? Да, вроде он. По-моему, он. Вроде он, Ваня, там нет. Лашманов, это ты? Да, это да, он. Короче, смотрите, сегодня важный день. День рождения у человека, который свел все наши 3 альбома, которые у нас сегодня есть. Все синглы, которые у нас есть, все эпихи, которые у нас есть. Вот, и, в общем, у него сегодня день рождения. Это Иван Лашманов. Давайте мы ему поаплодируем. Вот он там сидит в рубке. А кто тебя туда пустил вообще? Просто, да, никто не спросил. Ну, блин, где вот Антон, где Яша? В следующий раз сделайте, Антон, сделайте пропуск в следующий раз в звукорежиссерскую. Вот, Вань, мы тебя поздравляем с днем рождения. Ты уже слышишь, как играет твой любимый трек. Саша уже танцует. Ну давайте Ваню прокричим просто с днем рождения, да, 3 раза. С днем рождения! С днем рождения! С днем рождения! Вот смотри, Ваня, у нас впереди есть что еще записать, ты все помнишь. Трека «Спаси меня» сегодня не будет, с днем рождения тебя. Это его любимый трек. Вот, дальше будет Я трек. только ради этого флейту взял, так что... Прикинь, мы специально не будет, ее привезли. Не будет. Но нет, ну подожди, ну останьтесь, еще 2 трека прикольные. Следующий вы тоже любите. В общем, Вань, с днем рождения тебя, мы тебя реально любим. И, ну, сегодня увидимся, еще все скажем друг другу. А следующий трек называется «Думай головой». Парень, думай головой. Вот тебе совет в ситуации любой. В голову моча, не руби плеча сгоряча. Посидя, думай все, попей чай. Нравится девчонка, не спеши жениться. Строить семью посложнее, чем влюбиться. Сегодня она для тебя дороже мира, а через полгода вы делите в суде квартиру. Незачем пить, если знаешь, что ты через пару бокалов любой алкоты легко превращаешься в злобную мразь. Подумай, за стол новогодний садясь. Просто подумай, в любой ситуации не становись жертвой чужой провокации. Хотя бы немного, на шаг вперед. Если в голове есть не только рот. Думай головой, думай головой. Микрокредиты тебе не помогут. Думай головой, думай головой. Узнай, сколько лет девчонки на вписке. Думай головой, думай головой. Трава по закону тоже наркотик. Бывает иногда. Думай головой, думай головой. Тату на лице, нормально подумал. Думай головой, думай головой. Билл Гейтс не следит за тобой лично. Думай головой, думай головой. Костишь голую жопу, не удивляйся дикпику. Хотя бы иногда. Порой, услышав какую-то дичь, ты гневно готовишь свой пламенный спич. В комментах пишешь метровый трактат, где каждое слово не слово, а яд. Но прежде чем тыкнуть на кнопку «Отправить», подумай немного. Ведь можно представить, что этого и ждут от тебя, дурачок, чтоб тебя за слова посадить на крючок. Думай, когда залезаешь в кредит, еще до того, как коллектор звонит. Думай, когда открываешь свой рот, куда твое слово тебя приведет. Смотря Соловьева, читая «Медузу». Думай, даже если читаешь пост Бузовой, чекай факты, проверяй информацию. Думай, чувак, в любой ситуации. Думай головой, думай головой. Выпил, забудь про ключи от машины. Думай головой, думай головой. Ставки на спорт, херовый стартап. Думай головой, думай головой. Подруг своей девушки лучше не трахать. Хотя бы иногда. Думай головой, думай головой. Не спеши жениться.
же погуляй сначала. Думай головой, думай головой. Не путай правду со своим мнением. Думай головой, думай головой. И чисти историю браузера, дурень. О, хотя бы иногда. На фасаде белым нарисован мир. Ты штрихи внес смело в сталинский ампир. Покупаю за 120, скажи зачем? Доказательство какое-то из теорем. Перемотай свой день, чтобы исправить сбой. Выключай телевизор, вступая в спор. Внутренний эксперт твой знает, кто мудак, кто вор. Останови его, подумай головой. Просто подумай головой. Просто, ведь нам не 90. Просто подумай головой. Барабаны Марсель Шихметов. Бас Владимир Кныш. Музыка, гитара Илья Шутов. Клавиши, бэк-вокал София Гусарова. Голос, тексты и прекрасная атмосфера Анна Глухова. Баян, текст и голос Данил Бектышев. Меня зовут Евгений Шиляев. Прекрасный сегодняшний звук Жени Наев и его команда. Впереди последний трек. И мне бы очень большое хотелось бы сказать спасибо команде сегодняшних организаторов. Антон Яшин, вот он стоит вот там, вот не слышит. Все, что сегодня сделали они с его командой и компания Марк, программа «Метроном» дедушки Марли, это очень важно, между прочим, потому что ребята делают очень крутую штуку в нашем интернет-пространстве. Если вы не смотрели ни один их выпуск, посмотрите обязательно. Ну и в принципе нам всегда приятно играть на больших сценах. Нам всегда приятно, что вы здесь вместе с нами. Последний трек. Давайте пока так вот не слышно, да, Антону и его команде отдельно сделаем аплодисменты. Вот туда, потому что все, что сегодня происходит, это их заслуга. По рубашке цвет улагаю, система раскроет ваши лица. Слегка запоздала твоя атака, шуровая ранит в крыло синицей.
даже сегодня внутри нас не пусто. Несет суперджет вас в облака. Ты смотришь соцсети на башне сбера. Не герой твоего дневника. Театр представит твоего кавалера. Потом башни цвет лака. Система раскроет ваши лица. Всегда запоздала твоя атака. Журавль ранит в крыло синицы. Прости, что месяц не был рядом. Я выбрал путь из безумных преград и отравил тебя своим ядом. Помогут мартини, джаз и стендап. На правый рай майки отписки, а у меня фестивальный лайнап. И без тебя на входе все списки. Потом башки цвет облака. Система раскроет ваши лица. Всегда запоздала твоя атака. Журавль в небе убит синицей. Ранен, ранен, убит. Ранен, ранен, убит. Ранен, ранен, убит. Ранен, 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 убит. Ранен, убит. С вами была группа «Стихи на окнах подъезда номер 8». Мы вас очень любим. Отдельные аплодисменты «Удмуртский звук». Мы берем отпуск до середины сентября. Увидимся с вами 14 и 15. А где? Узнаете, когда подпишетесь на нашу группу ВКонтакте «Стихи на окнах подъезда номер 8». Мы вас любим. Пока. Друзья, вы знаете, что делать? Ваши аплодисменты. Стихи на окнах подъезда номер 8 на этой сцене. Удмуртский звук. И спасибо большое за... Ё-моё. Но вы же понимаете, что у нас есть еще там продолжение фестиваля. Вы не уйдете. А, вы думали, еще одна песня от них? Конечно же нет. Это же фестиваль, мы в жестком тайминге, и тут люди подходят и спрашивают, а кто хедлайнер фестиваля? А хедлайнеры, собственно, все те, кто на этой сцене. И есть ли те, кто с самого начала фестиваля здесь, кто пришел сюда в 2 часа и до сих пор? Классно. Но вас там, понятно, припекло уже значительно к трибунам. Друзья, раз тут Snob 8 настолько мастерски делали интеграцию после каждого трека. Мне важно сказать, что мы сейчас спустимся к вам в зрительный зал, потому что сразу после нас будет потрясающая команда, которая называется «Араиль». Не пропустите. Эти ребята, блин, они очень крутые. Слушай, у тебя есть еще место в руках? На, держи, я пойду спокойно потусуюсь, да. Ты не отнимай мой хлеб, конечно, да. Спасибо, все, уходи уже, давай, тебя там ждут. Итак, по поводу анонсов. Метроном Дедушки Марли, собственно, герои выпусков находятся на этой сцене. Они являются хедлайнерами, они являются тем воплощением удмуртского звука, того, что рождает эта земля и потом обергает в творчество. Друзья, подписывайтесь на сообщество Метроном Дедушки Марли, следите за выпусками. И самое главное, если внутри вас также живет искусство и имеет это выражение, и вы готовы заявить о себе, либо желаете о том, чтобы о вас узнали,
Пишите, мы рассмотрим ваши заявки, неважно, чем вы занимаетесь, любое проявление себя в творчестве, в искусстве, мы готовы будем рассмотреть вас в виде тех, о ком будет следующий выпуск. Поэтому подписывайтесь на официальное сообщество в ВК, метроном Дедушки Марли, и отправляйте свои заявки. Занимайтесь вы музыкой, творчеством, рисуете, поете, танцуете, либо просто считаете себя интеллектуальной интеллигенцией. Милости прошу. Да. Вот тут есть ценители с пивком такие, ну, конечно, это есть. Ловите заявочку, снимите обо мне. Итак, сейчас... Дани Бектыш, Фаня Глухова, Жень Шлев. Привет. Сразу же такой вопрос, почему такое название? Смотри, мы когда думали, как называть коллектив 8 лет назад, мы решили, что очень важно будет, что когда мы станем знаменитыми, а мы же планировали быть знаменитыми, ну как сейчас примерно, ну чуть больше, ну чуть-чуть на децл, чтобы когда мы гуглили это название, выпадали только мы. Пока работает. Ну и красивое сочетание слов. Ну и не то, чтобы многие люди гуглят. Ну да, кстати. В Яндексе сейчас все. Сокращение красивое, Snob 8. Как журнал Snob. Итак, какие планы тогда у вас? Что альбом, дальше? Расскажите. У нас план записать 4-й альбом уже. У нас уже есть 3 альбома. Да, возможно, это будет 2 альбома. Как кто 2 знает, коротеньких кто знает. или один очень длинный. Ну, в общем, у нас есть 20 треков, которые мы готовы сейчас записывать, которые еще не вышли, и мы займемся этим вот в ближайшее время. На самом деле, первый будет сингл «Ниной», как мы уже сегодня анонсировали на концерте. Данин трек прекрасный абсолютно. Дальше мы планируем выпустить EP из 4 треков, и дальше будет либо 1, либо 2 альбома, конечно. Материала очень много, надо делать, надо писать. Этим и займемся. Какой-то мейнстрим в вашем творчестве есть? Основная линия? Основная линия очень простая. Мы делаем то, что нам нравится, и как мы видим вот потом, после того, как выходим на сцену, есть люди, которым это тоже нравится. Это, конечно, не какие-то большие поп-артисты, которые собирают стадионы, но, несмотря на это, очень приятно, что у нас есть свой зритель, он есть в Ижевске, есть не только в Ижевске. И он не один, их 2 человека все-таки, да. И сегодня все 2 здесь, они все пришли, спасибо им, и наши родители. Микрофон вот там. Там все родственники, да? Да, все родственники здесь. Вам легко делать то, что вам нравится? Да? Промолчим, да, так и? Не, ну на самом деле, конечно, да, потому что на самом деле для каждого из нас группа — это часть не просто какого-то хобби, это часть жизни, и это очень важно. Мне кажется, что если бы Snob распался, я надеюсь, что мы встретимся с вами, когда он распадется. Если он распадется, мне будет 90, и вы спросите у меня, а что вообще, вот как бы, а что бы ты делал без Снопа? Я бы, наверное, сказал, сошел с ума. В 2-3 словах, кратко, как можете описать свою группу? Кратко очень сложно. У нас такое длинное название, что сложно описать кратко. Кратко, очень сложно, 3 слова. Приходите на наши концерты, увидимся 14-15 сентября, где узнаете в нашей группе ВКонтакте, если вы не подписались, ну, подпишитесь по-братски, 1700 человек уже плюс, нам приятно, вам не сложно. Как сегодняшнее событие вам? Потрясающе. Потрясающе вообще, огромное количество людей, все такие заряженные, все танцуют, очень здорово. Я сломал баян. Ну ты сломал ремень. Ну да, ну. Давай, ты ремень на баяне. не драматизируй. Баян жив, и мы хотим сказать огромное спасибо Антону Яшину, его компании, команде, которая сегодня делает этот удмуртский звук. Он сегодня первый, но мы очень сильно надеемся, что он не последний, потому что это не слеза, если вы так подумали. Да. Мы надеемся, что этот фестиваль теперь будет жить постоянно много-много лет, и когда удмуртскому звуку будет 10 лет, мы обещаем, что мы сыграем на сцене большой музыкальный спектакль. Мне очень приятно, что ты перехватил инициативу. Ну, ой, Володя, я думал, ты уже Конечно, пожалуйста. Сейчас, подожди. Ко многому обязывает. Тем, кто будет выступать после нас, вообще не завидую. Это Раиль, это ваши аплодисменты, это удмуртский звук.
Самое время сиять. Принимай мой посыл, пока не остыл. Как горячий чай, эти рифмы звучат, как самые яркие сны. Ты как любимый сын, мы как отцы. Будь себя лучшей версией, самое время сиять, становясь новым созвездием вместе с нами в едином ритме, словно шиты одной нитью, словно часть одного события, что останется в памяти вечно. Мы с тобой на одной волне, серфим здесь по памяти дней. Принимай на себя смелей неизбежные встречи. Самое время сиять. В рай приводит любовь, я скажу тебе точно. Принимай ее на себя по волне наших строчек. Приводит любовь, я скажу тебе точно. Принимай ее на себя по волне наших строчек. Самое время сиять. В рай приводит любовь, я скажу тебе точно. Принимай ее на себя по волне наших строчек. С вами была группа Араиль. Долгожданный концерт. Можно набрать воду. Увидимся через 20-30 минут. Это все из-за вас. Это вы настолько призывали прохладу, чтобы насладиться выступлением. Спасибо. Классно, что вы не расходитесь. Потрясающий фестиваль «Удмуртский звук». Настоящий. Но мне безумно приятно чувствовать вашу поддержку. Дайте шум! Помните о том, что
Этим миром правит любовь, и все, что ты хочешь сказать своей девушке в микрофон, скажи ей лично на ухо, приобняв ее в эту самую погоду. Делайте, как это делают люди, обнимайтесь, занимайтесь любовью и будьте счастливы. Звучит как прощание, но мы не прощаемся. И видите, пока я говорил, дождь заканчивается, и группа «Раиль». Никого еще не закоротило, что все как бы расстроились? Вы можете подтягиваться к
Представься. Привет, меня зовут Владимир Бельтиков, так написано в афишах, я ведущий. Многие знают меня как Вовка Веревка. Что за мероприятие такое сегодня необычное для республики? Сегодня удмуртский звук, так, собственно, звучит удмуртская земля. Если вы никогда здесь не были, но смотрите трансляцию, можете услышать. Вообще, если прильнуть к земле где-нибудь в поле, в Удмуртии, можно услышать именно это. Это фестиваль независимой музыки. Я бы назвал его фестивалем популярной музыки, потому что именно тот состав музыкантов, которые сегодня на сцене, действительно являются популярными, и не только на локальной сцене здесь, в Удмуртии, но и далеко за ее пределами, что радостно. Народ, зрители все пришли, собрались, но вот дождь помешал, да, сейчас и трансляции, и концерту. Что Он не делают? помешал. Ну да, возможно, концерту он помешал. Есть какие-то перебои с электропитанием, есть прямая опасность. Но для людей, мне кажется, да мне не кажется, это точно, фестиваль, во-первых, к ним стал ближе. Они его по-настоящему почувствовали еще и телом. И объединились под двумя навесами. И классно, что никто не разошелся. Ну а те, кто смотрит трансляцию, уж точно, вам-то куда уходить? У вас там нет дождя. А для артистов это, наверное, дополнительная возможность пообщаться, да, за кулисами сейчас. Ну, безусловно, в том числе лишний раз провести небольшие технические работы со своими примочками, потому что сразу после дождя все полезли за инструментами, начали открывать свои педали, свои примочки, для того, чтобы посмотреть, там, залило или нет, ну и за одним, там, чтобы подшаманить. Ну и, безусловно, общение на протяжении всего фестиваля, супер радушная атмосфера здесь, за кулисами. Да, все рады друг друга видеть, потому что музыканты по-настоящему разные, и не все могут встретиться на одной сцене. И возвращаясь вот к предыдущему вопросу о том, что происходит, происходит явление, настоящее уникальное явление, когда все эти группы на одной сцене. Может быть, для тех, кто не смотрел трансляцию, расскажите о группах, которые уже выступили сегодня. Это и молодые коллективы, и известные уже в республике. Да тут сложно сказать, что кто-то молод, что есть по-настоящему молодые какие-то ребята. У каждого за спиной огромная история, которая скрывается и раскрывается в выпусках «Метронома» дедушки Марли. Ну и те, кто сегодня был на сцене. Фестиваль начался с выступления группы «Удмуртская тоска». Супер плодовитая группа с огромным количеством материала, который издан и который еще в процессе. Полина Ванес, собственно, продолжители династии из одной семьи, вместе с Настей, вокалисткой группы «Удмуртской тоски». Вот. Дальше пост-дукес, просто явление уникальнейшее, фолктроника, мне кажется, это нечто невообразимое. Это те, кто по-настоящему продвигает национальную культуру Удмуртской республики, культуру своих предков, которые родились и жили на этой земле, не превращая ее в консерву, а создавая что-то новое, переосмысливая ее, делая ее доступной всему миру. Музыка — это уникальный язык, благодаря которому мы можем общаться по всему земному шару. Вот. И, собственно, если дальше идти по лайнапу, группа «Головы», явление для многих и, собственно, приятное удивление, приятное впечатление произвели. Что говорить о группе Ocean и Snob 8, я надеюсь, что вот в этот момент люди уже подсоединились и смотрели трансляцию и пританцовывали там. Группа «Раиль» сейчас на сцене, дождь закончился, и я думаю, что и мы продолжим, и надо посмотреть, как там люди после дождя. Впереди самое интересное. Кого ждем? Да и на самом деле самое интересное — это вот это явление, о котором я говорил. Вот я об этом говорил со сцены, что здесь нет хедлайнеров. Все те, кто на этой сцене, это хедлайнеры. Вот. Поэтому, если вы что-то пропустили, посмотрите обязательно в повторе. Если вы что-то не увидели, снова обратитесь к повтору, к записи того, что происходит сегодня. Вот. Ну и сейчас настало время музыки. Слушайте, наслаждаться дальше.
Виталий Кабанов на гитаре. Кирилл Уласовец, альт-саксофон. Кирилл, поиграй, пожалуйста. Есть у тебя звук? Сыграй. Мы ищемся. «15 человек не хватает до 1000. Сколько? 19. Растем. Володя Юдицкий на ударных. Глеб Ислентьев на басу. Дмитрий Кудрин, клавиши. Красота. Подпевайте нам. Вы знаете слова. Обожженные солнцем веки. В этом мире так трудно быть человеком, не надевая очки. Так сложно кого-то учить, так сложно любить, так просто по волнам в желтых туфлях бежать на остров, по пути сохранить рассудок, пробудив его ранним утром, уберечь в суете до вечера, когда хочется просто прилечь. Когда хочется просто прилечь и уснуть, охраняя внутри красоту, растекаться ручьем по лесу, на ветру быть листом, что теряет вес, и лететь над пространством земли, первым снегом ступающих зим. Я всегда тебя ждал, бегущая по волнам ты, как по краю ножа. Я повсюду искал красоты. Я всегда тебя ждал, бегущая по волнам ты, как по краю ножа. Я повсюду искал красоты. Красота внутри каждого, знаю я, сердцем предан этому знамени им, как газету нищий. Я от холода спрячу тепло души, уголек внутри тлеет, как маяк в темноте этих вод. Только для тебя ты плыви, и я буду сильным. Я ждал только тебя, красивая, одинокий, как качка. Ты мои будто испачканы. Обними меня, верни белизну красотой своих теплых губ. Красота, мне не важен твой возраст. Для тебя меня не бывает поздно. Я хочу быть честным и радужным, и чтобы мой возраст был тоже не важен. Я всегда тебя ждал, бегущая по волнам ты, как по краю ножа. Я повсюду искал красоты. Я всегда тебя ждал, бегущая по волнам ты, как по краю ножа. Я повсюду искал красоты. Я всегда тебя ждал, бегущая по волнам ты, как по краю ножа. Я повсюду искал красоты. Я всегда тебя ждал, бегущая по волнам ты, как по краю ножа. Я повсюду искал. Я всегда тебя ждал, бегущая по волнам ты, как по краю ножа. Я повсюду искал красоты. Я всегда тебя ждал, бегущая по волнам ты, как по краю ножа. Я повсюду искал. Круто! Ну вот и начали мы свой концерт. Второй уже за сегодня. Первый был достаточно короткий, сейчас будет подлиннее. Трели-трели, мой хвост как пропеллер, рычу по любому поводу на тех, кто на поводу. Ау! Свобода!
Круто, поехали. Пес! Трели-трели, мы хвост как пропеллер. Рычу по любому поводу на тех, кто на поводу. Ау, ау. Свобода. Трели-трели, мы хвост как пропеллер. Рычу по любому поводу на тех, кто на поводу. Ау, ау. Свобода. Трели-трели, мы хвост как пропеллер. Я шагаю смело лапами по лужам. Многим кажется, что я бездомно ненужный, как зимой на балконе оставленный велик. А у кого-то в конуре ароматы камелии. Млеет неделями, гоняясь за тенью, ленью, лапы раскинув поленями. Трели хвоста замени хрустом хвороста. Неспроста поводок держит словно нить. Пусть устал, главное верным быть. Машет хвостом своему хозяину. Предана тот, кто свободу улицы предал. Трели-трели, мой хвост как пропеллер. Рычу по любому поводу на тех, кто на поводу. Ау, ау. Свобода. Трели-трели, мой хвост как пропеллер. Рычу по любому поводу на тех, кто на поводу. Ау, ау. Свобода! По первому зову хвостом своим машет лишь тот, у кого ежедневно набитый живот. У того, у кого там пусто, машет хвостом, чтобы не было грустно. Или так просто, пусть и лучше ростом. Пусть проблема, что поесть сегодня стоит остро. Монстр уличного стиля в мягких лапах. За еду и пойло не приносит тапок. Эй, ты, идущий по городу, я к тебе вытянул мокрую морду. Ты мне, кидая с руки, не ем. Не опознал свободной породы, ты уличный пес не озлоблен. Не, просто таков мой стиль. Это не просто лай, ты не понял. Это собачьи стихи. Поводу, ау! Свобода! Трели-трели, хвост как пропеллер. Рычу по любому поводу на тех, кто на поводу, ау! Свобода! Круто! Ну как настроение, люди? Эй, мокрый народ, как настроение? Круто! Лети по ветру. Я стираю карту жизни. Открывая города и страны. Воу! Странно, среди тех, кто еще выжил, выбирать тех, от кого не устал. Мне хотелось обнять весь мир, поместить его где-то внутри у себя, чтоб не тесно было там двоим, ему и дивану желаний, что спят. Просыпайтесь, время меняться местами. Горизонты бесконечные, устали ждать. Я меняю спящие свои желания на билет, что унесет меня туда. Лети по ветру, сменяя цвет ночных городов. Лети по ветру, оставляя след под крылом. Лети по ветру, сменяя цвет ночных городов. Лети по ветру, оставляя след под крылом.
танцы, сумасшедшие танцы. Здесь бешеные танцы. Строчки каждую ночь готовы меня уволочь. Место, где вечный почет. Улететь в точку прочь от всем тем, кто прочтет. Там кто захочет еще танцевать с нами плечом в плечо под музыку труп водосточных. Лети, папа, по ветру, сменяя свет ночных городов. Лети, папа, по ветру, оставляя след под крылом. Лети, папа, по ветру, сменяя свет ночных городов. Лети, папа, по ветру, оставляя след под крылом. Ваши руки, эй, народ! Немного латины. Цветы. И все такие в меня кидают цветами. Цветы, и все кидают в меня цветы. Отлично, отлично. Мысленно кидаете в нас букет. Самый лучший букет, который вы можете в нас кинуть, букет чуваши. Подпевайте, вы же точно знаете слова, да? Припев очень простой. Я люблю цветы, как и ты люблю цветы, я. Вот и все. Ладони, будто бутоны, распускаясь лепестками пальцев, принимают неожиданные формы, словно кружится в танце. Замирает на мгновение вместе, опускается на плечи нежно, как подснежник, скидывает снег по весне, скидывает с нас одежду, поле покрыто алым, слышен аромат тюльпанов. Мы продолжаем верить запаху альстермерии, за окном куст сирени в дом. Отбрасывает тень, он пение летних птиц на ветке, дополняет неожиданный букет. Я люблю цветы, как и ты, люблю цветы, я люблю цветы, как и ты, люблю цветы, я люблю цветы, как и ты, люблю цветы, я люблю цветы, как и ты, как и ты. Чет, нет, нечет, я бегу к тебе навстречу, опоздание прикрываю букетом цветов.
Время так быстротечно покрывает любую обиду, ароматом лечат, покрывает собой даже могилы, цветы. Их безумно любят женщины, эти розы тебе сорвал с клумбы церковной, как у Ремарка. Ты возмущена до блеска в глазах и так рада этому подарку. Розы вплетаются в косы, ароматом ландышей дышим, шепотом тихий твой голос. Я люблю цветы, как и ты, слышишь? Я люблю цветы, как и ты. Люблю цветы, я люблю цветы, как и ты. Люблю цветы, я люблю цветы, как и ты. Люблю цветы, я люблю цветы, как и ты, как и ты. Воу! Спасибо. Вы видели, что было? Смотрите, что было. Вот вы вместе пели припев. Вот пойте припев. А микрофон, знаете, что сделал? Сейчас покажу, давайте. Я так вот сделал, а вы поете. Это он от вашего пения, да? Понимаете? Мощное пение-то у вас, да? Микрофоны поднимает. Спасибо! С вами группа Араиль, мы вообще не собираемся уходить. Дождь нисколечки не смыл наше желание петь и плясать. Следующая песня еще серьезная, хорошая. Чего? Подорожник. Многим эта песня нравится, а кто не слышал, я думаю, многим она понравится. Во. И другого варианта нету здесь. Нет другого варианта. 1000 человек сегодня в нашей группе. После этой песни, да? 45+, у нас точно все туда попадут сейчас. На моих обоих давно нет рисунков. Я как ковчег, построенный Ноем, нам обоим не до предрассудков. Когда ты рядом, я становлюсь легким каноэ. В отражении глаз твоих много ли? Я всегда в них отчасти многолик. Я всегда в них отчасти несчастлив. Хмурый вечер, не светлая заря. Мне давно не 17, как жаль. Я с очком не ловлю уже бабочек. Даже пчелы меня не жалят. На щеках исчезают ямочки, а все хочется в воздухе, словно змей. Ветер гладить крылом бумажным, на земле оставлять тень. Улыбаясь сверху многоэтажкам, ты меня обними покрепче, слышишь? Но дорожи, как валентинками в 4 классе. Хватай коробку смелым, смелее пойдем на крышу. Я там 2 счета переиграю тебя в классики.
Хватай коробку смело, смелее пойдем на крышу. Я там 2 счета переиграю тебя. Время, подорожник, все лечит. Но почему взамен делает старше? От веселой зари до хмурого вечера. Пусть время подорожник, но вряд ли он поможет здесь. История воспоминаний из прошлого. Под чизкейком отчалив на блюдце с чаем. Сотни истин из уст, все как у Ашо. Это хорошо или печально? Я мог в дерево врезать ножиком или линзы выжечь на крыльце твое имя. Как лист подорожника, если время имело такую же цель. Но если задуматься, Господи, где во мне перемена, разница? Я в душе ведь вовсе не господин, а тот еще малолетний засранец. Ты смотри насквозь, видишь мальчика, он так любит играть в 9 стеклышек. Он в карманах по-прежнему бережно хранит сотни изогнутых крышек. Подорожник все лечит. Но почему взамен делает старше? От веселой зари до хмурого вечера. Пусть время подорожник, но вряд ли он поможет. Время подорожник все лечит. Но почему взамен делает старше? От веселой зари до хмурого вечера. Пусть время подорожник, но вряд ли он поможет здесь. Соло-клавиши, Дмитрий Кудрин. Спасибо. У нас еще несколько боевичков. Кто не знает песню МТТНХ? МТТНХ. Мне так тебя не хватает. Запомните, ее нет в интернете. И все время меня спрашивают, а как эта песня называлась? Она называется МТТНХ. Мы ее никогда не запишем, скорее всего, поэтому послушайте сейчас. Но все про нее почему-то спрашивают, ну вы поймете почему. Совсем, ты тоже приятно, хотя я знаю, что ложь. Сегодня дождь идет и небо пасмурно, надо же. Я вспоминал тебя за завтраком, а вечером не знал, что встречу, и тут кольнет. Пусть говорят, что расставание лечит, но это похоже тоже, что ты из области лжи. Оно не лечит, но легче помогает жить, что номер тот же, хотя я удалил. Ну да, конечно, зачем тебе его хранить? Инцидент исперчен, лодка разбилась, а быт я стер из телефона, но не из головы. Тебя не хватает. Мне так тебя не хватает. Мне так тебя не хватает. Когда ладонь в ладонь, а потом порознь. Когда стихи сменила проза. Когда все фотографии лежат лицом в столе. Хотя казалось, счастье будет длиться 1000 лет. Уже второй, возможно, ты легла. Ночим лишь путь, воспоминания накатили. Как я писал тебе стихи чужие в телеграм. И ты смеялась, называя их моими. И твое имя, и мое имя мы заменили шифром в слове. Кто знает про любовь, кого любили, но побоялся называть это любовью.
Мне так тебя не хватает. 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 А счастье было так близко, счастье было возможным. Счастье было так близко, счастье было возможным. Мне так тебя не хватает. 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 В общем, когда я сейчас буду кричать «Сила звучания, не покидай меня», вы тоже кричите мне так «Сила звучания, не покидай меня». И будет с нами великий коннект. Следующая композиция называется «Сила звучания». Воу. Это самая мрачная наша песня. Воу-воу-воу. После тебя ничего не останется, время сжимается в точку. Губы молчания, сила звучания, ласковым колокольчиком будет тебя каждое утро, приподнимая ресницы. Как наваждение, сны каждодневные, солнечная колесница. По круговой ежедневной рутине, по ипподрому души твоей мчится. Путь твоих слез, след от колес, чертова колесница. Мы так хотим друг другу понравиться, встретившись взглядом случайно. Едем по кругу, машем друг другу, губы сжимая молчание. С каждой секундой мне хочется выйти из стол или забраться под стол. Словно мне 9 и хочется верить, что когда-нибудь выпадет 100. С каждой секундой мне хочется выйти из стол или забраться под стол. Словно мне 9 и хочется верить, что когда-нибудь выпадет 100. Девочка из моих снов, ты посылаешь мне валентинки. Мне уже не до этого, я пытаюсь вытравить паутинки из уголков глаз и новых куплетов. Вдруг ты пришел извиниться, прости. Я уже все забыл, я лет 10 назад еще злился. А теперь меня съел этот чертовый быт. Слушатель мой аплодирует. В самом конце это я в пустом зале ору. Неделю назад отмененный концерт. Стоп! Выпадет 100! Выпадет 100! Выпадет 100! Выпадет 100!
Сила звучания, не покидай меня! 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 Спасибо. 2 песни осталось. Сейчас будет воздух. В воздухе мы все делаем вот так вот, когда я делаю движение руками, все такое. Воу. Отлично. Там главное в припеве не проспать. Спасибо. Я любил понарошку бросал и в окошко. Камни, как облезлую приемную кошку. Я храню на руках эту память. Я встаю на рассвете, я целую июльский ветер в лицо. Пусть никто из людей мне не верит, но моя вера в людей — это вовсе не сон. Понарошку листая обложки, листая страницы, мы забыли, что мир состоит из крупицы добра, детей, привставших на ножки в работе, забыли, что над головой небеса, а вовсе не небо, быть или не быть — это наше решение, а вовсе не матери или отца. И с каждым годом мы прибавляем погоду, меняем стаю на стаю, схема полета простая, каждая птица растает, превратившись однажды в другую породу. Приготовьтесь. Между небом и землей я всего лишь часть одинокой стаи. Между небом и землей я всего лишь крик этой стаи птиц. Я закрываю глаза и начинаю сползать каплей по ординате. Этот сон во сне, словно за пределами сна, приобретает мой характер. Здесь вечный поиск пути, куда идти, кем быть. Эй, ты там, ответь нам, как научиться мечтать, как научиться любить, если всю жизнь мы прячем паруса от ветра. Мы забываем то, ради чего мы дышим. Быть постоянным повторением предыдущего поколения, быть постоянным повторением повторения. Или сказать всем нет и оказаться частью лишнего внутри большого пазла, всем ветрам назло. Среди прямых и правильных согнуть все на излом, под небом синим взлететь над всеми и превратиться в стаю птиц.
Между небом и землей я всего лишь часть общей одинокой стаи. Между небом и землей я всего лишь крик этой стаи птиц. Между небом и землей я всего лишь часть общей одинокой стаи. Между небом и землей я всего лишь крик этой стаи птиц. одинокой стаи. Между небом и землей я всего лишь крик. Спасибо. Кто-то сегодня говорил то, что у них команда «Дарит счастье». Так вот, у нас тоже команда «Дарит счастье», мы его постоянно играем в самом конце. 2 песни у нас есть такие для того, чтобы заканчивать концерт. 33 и «Счастье». Но сегодня мы сыграем «Счастье». Дышать смело, счастье в доске смелом, счастье, когда все тело летом под солнцем на крыше, счастье нас делает ближе, счастьем воздух Парижа, как парики клонов рыжим, счастьем наполнился цело весь мир, весь мир, весь мир, весь мир, весь мир, весь мир, весь мир. Счастье, велосипедом лететь на свидание, в ладошки вложить букет с герберами. Не думать и не допускать опоздания. Всегда приходить на свидание первым. Счастье среди поля подсолнухов. Жадно дышать этим летом утром. Счастье нутром ощущать то, что утро. Жизнь подарила кому-то. Счастье открыть банку с вареньем. Вечером зимним, сидя на кухне, забросить лениво ножку на ножку. И есть его ложку за ложкой. Счастье не быть одному в несчастье. Счастье невзгод поделиться с другом, с ним же впоследствии разделить порцию всех положительных эмоций. Счастье в трамвае последнем вечером получить от кондуктора счастливый билет, и мигом в душе заиграет тушь. За счастье будет его скушать. Счастье шагать и шуршать листьями. Во первого снега осенью. Счастье сменить одинокое я на мы вместе. Смыть краску волос проседью, счастье засыпая, проснуться, когда вдруг не спится от боли, зная то, что в стакане на дне твое отражение всего лишь, а вовсе не пресловутый ответ счастья. Увидеть мир в полном свете,
птичий двор, покинуть прореху забора, как воздушный шар лететь туда, куда дует ветер, кадром под крыльями, сменяя город на город. Счастье, когда те, кто навстречу, обернувшись, идут рядом, плечу подставляя плечо. Счастье студента, когда в зачетке зачет. Счастье в дождь одеть кроссовки с трещиной, когда вообще одеть-то нечего. Счастье, что все не вечно. Иначе как же стать мне частью пути Млечного? Счастье дышает смело, счастье в доске смелом, счастье, когда все тело летом под солнцем на крыше, счастье нас делает ближе, счастьем воздух Парижа, как парики клоунов рыжим, счастьем наполнен всецело весь мир, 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 весь мир. Альт-саксофон Кирилл Ласовец. Клавиши Дмитрий Кудрин. Бас Глеб Ислентьев. На гитаре, как всегда, Виталия. Больше бы никого не позвали. Также он на бэк-вокале. За спиной у меня барабанщик как минимум сегодня 2 групп. Зовут его Володя Юдицкий. Володя, дай драмчика. Меня зовут Ильшат, я отвечаю в этой группе за поэзию, харизму, бородатое лицо, сценическое безумство. Я сказал стихи? Поэзию. Всем спасибо. С вами была группа Араиль. Надеюсь, у нас будет все-таки 1000 подписчиков уже этой ночью. Но это еще не все. У нас где-то здесь должна появиться группа Тишин. Илья, можно вас? Если Тишин уже здесь... Группа Тишин. А она вообще есть? Подождите, пока не отключайтесь, пацаны. А вдруг пацанов-то нет? Мы еще сыграем что-нибудь. Илью Тишин, позови его, мы же договаривались. У нас событие небольшое. Позовите, да, Илью. Илья и всю группу позовите. Да-да, нам надо, у нас событие. Мы договаривались, Илья, с утра. Я не знаю, в курсе ли он, потому что его вид, конечно же... Илья, мы же договаривались. Сделать это, ты забыл уже? Мы с утра же обговаривали. Да, конечно. Давай. В общем... О чем идет речь? Подожди. Да, подожди, я не скажу. А это секрет. Так То сложно есть сказать. Илья выходит на сцену и говорит, мы сделаем с тобой это здесь, и... Нет, мы все сделаем. Выходит в гримерку. 2 группы сделают это здесь. Окей. Групповой здесь это будет. Это удмуртский звук и групповой здесь. Мы надеемся, вам понравилась наша группа. Она называется Араиль. А вот и парни... О! Короче, давай ты скажешь, Илья. Давай я скажу. Давай. Короче, вкратце. У нас 1 барабанщик на 2. Так сложилось. Покажите его. Самый важный человек в 2 коллективах практически. Мы его постоянно рвем на части и, в общем, ссоримся с Ильей, переписываемся, пишем, сегодня он мой, сегодня он мой. Он говорит, нет, он сегодня мой. В общем, у него было на прошлой неделе день рождения.
Был день рождения на прошлой неделе. И, короче, мы двумя группами скинулись и заказали тебе приз. Супер подарок. Илья, ты скажешь, что это, или он сам поймет? Ладно, все, забирай. Теперь это драм-машина, которая одна на двоих также останется в группе. Короче, Володя еще остается, а ребята сейчас скоро к вам выйдут. С вами будет группа Тишин, а потом еще Африканец. Так что не расходитесь. Оставайтесь здесь. Ну что, вы крикните с днем рождения! Всему надо учить и заставлять. Прямо сидит и стесняется. Друзья, это были Араиль. Ваши аплодисменты. Классно, что после дождя вас стало больше. Классно, что дождь вас не разогнал. Кто пережил дождь с нами на этом фесте? Самая лучшая публика, и вы достойны именно этих слов. Спасибо вам большое за то, что вы пережили все, что происходит здесь, и проживаете каждую секунду того, что происходит и будет происходить. Ну а сейчас есть приятные моменты. Мы вновь перейдем к розыгрышу. Напомню, у каждого из вас есть билеты. Нету? Те, у кого есть билеты, поднимите их наверх. Вот, те, у кого нет билетов, завидуйте, а те, у кого есть билеты, смотрят на тех, у кого нет билетов и думают, ну, наконец-то, поменьше конкурентов в розыгрыше. Итак, сейчас мы перейдем к прекрасному моменту. Собственно, Удмуртский звук и поставщик, собственно, этого звука, и для того, чтобы наслаждаться трансляциями и узнавать этот мир при помощи интернета. Ребята, привет, представьтесь. Мы группа Араиль из города Ижевск. Играем хип-хоп, фанк, соул, джаз. Широкий разбег. Широкий разбег. Да, это... Расскажите о текстах своих, они такие очень наполненные. Ну, тексты пишу я, потому что я в этой группе единственный не музыкант, все остальные музыканты, а я просто пишу тексты и читаю. Ну, меня ребята пытаются убедить, что я тоже музыкант, потому что я ритмично читаю, и ты, говорит, создаешь ритм-секцию, мне приятно. Тексты я пишу давно, вдохновляюсь поэтами, художниками, писателями, музыкантами, ну, в общем, всем искусством, которое нас окружает. Бродский, да? Ну, Бродский тоже, естественно. Ну, все начинают с рэпера, начинают с Маяковского, потом Бродский, а сейчас уже и Мангельштам. А как пришли к музыке, раз вы не музыкант? Я рэпер. Как к этому пришли? Так, пришел, я танцевал, ребята играли музыку. Я пришел к ним, сказал, я буду говорить. Они, ну, точнее, я даже им ничего не говорил, просто взял и начал говорить. Мне кажется, что это такое разделение музыка, что надо быть обязательно, не надо быть музыкантом, в общем-то. Это не важно, какое искусство, оно должно перемешиваться. И если оно перемешивается, это здорово. У нас еще и танец присутствует, кстати, Да. очень много. У нас половина команды танцоры. Глеб танцор, я танцор, Кирилл танцор. Поэтому у нас есть еще и танец. Что раньше рождается у вас, музыка или тексты? Или это совместно? По-разному. Как-то вы еще говорили, что рэп — это и уличное искусство, это вот самое честное искусство, да? Ну, было такое, да. Почему? Ну, потому что зачастую за уличное искусство никто не получает денег. Граффитчики рисуют граффити, они за это денег не получают, если настоящее уличное искусство. Парни просто танцуют на улице брейк-данс. То есть, ну, никак не оплачиваются, они делают это только лишь потому, что им это интересно и нравится. Вот. Поэтому оно честное. Удмуртский рэп отличается чем-то? О, не знаю. Не могу сказать так. Мне, как бы сказать, если прям на удмуртском рэпе имеете в виду? Ну, нет, наш вот, тот, который вы исполняете. Ну, не, ну наш-то точно отличается, потому что, может, это не совсем уж и рэп уже даже, да? Иногда даже стихопесня какая-то. То есть, сложно сказать. А музыку трудно вот на такие тексты сочинить, написать, подобрать? Я думаю, что нет, потому что, мне кажется, вопрос стоит в том, как подобрать настроение правильное к тому, что все равно как бы в нашей команде на первом плане текст. Ну, я так считаю, в всяком случае. Хотя как бы музыкальная составляющая у нас достаточно мощная, но мы стараемся попасть
и создать общее какое-то настроение, да, вместе с текстом, который присутствует. Ну, потому что все-таки текст, не знаю, если вы слышите слова, их сложно, ну, когда они хороши, слова, когда в них есть смысл, от них сложно абстрагироваться полностью. Вот, поэтому мы стараемся просто то, что мы умеем, сопоставить с тем, что из нас всех рождается, подобрать. Все, ребят, спасибо. Раз. Оу, оу. Раз, раз, эй, эй. Надо бы тебе, Илюха, жизни поучиться, надо бы тебе чего-то в жизни поменять. Для начала надо по-другому подстричься, этого послушать и того прочитать. Этот аккорд в этом месте не нужно, этот аккорд предсказуем весьма. Я улыбаюсь и киваю послушно, спасибо, ребята, на ус намотал. Не пора ли бы тебе найти нормальную работу? Не пора ли бы тебе уже давно повзрослеть? Сколько можно лет эксплуатировать свободу? Вдохновись, полистай ровесников соцсеть. Советчик, советчик, запиши совет на автоответчик. Советчик, советчик, полежи в гробу и подержи свечку. Советчик, советчик. С детства на меня уже натягивали обруч. В садике, и в школе, и университет. Особенно мало знакомый так и норовит подсунуть совет. Этот аккорд стреляет как пушка. Ты уже поняла, я еще нет. Все, что тебе не хватает, Илюшка, срочно послушай наш новый совет. Советчик, советчик, запиши совет на автоответчик. Советчик, советчик, не спеши решать, не будь опрометчив. Советчик, советчик, полежи в гробу и подержи свечку. Советчик, советчик. Здравствуйте всем! Мы группа Тишин. Меня зовут Илья Тишин, а остальных участников я попозже вам представлю. Просьба звукорежиссеру добавить мне чуть-чуть всей кухни и чуть-чуть моего голоса. И мы продолжаем. Следующая песня называется «Я здесь».
Выбрасываю якорь, Я здесь, развожу костер, я здесь, разбиваю лагерь. я здесь. Сломал весло, океан — это свобода, океан — тюрьма. Брызги пены, пены ловит с носа корма. 7 морей проплавал, 7 китов убил. Отпусти на сушу, нету больше сил. Одни морские чайки, эти 30 лет опять морские чайки. Сегодня на обед капитан спокоен, руки на штурвал. С радостью встречает свой 9-й вал. Сила треуголки, сила по воде. Если в океане ночью плыть, то по звезде. Капитан спокоен и рука как сталь. Бронзовый бинокль приближает даль. Издали на нас в упор глядит акулья пасть. Хочется быстрей на берег и лицом на песок упасть. Хочется на берег, головой в песок. Белую тряпку поднял флагшток. Если ты не видел море, значит ты не жил. Вода морская в венах, канаты сухожилия. Компас — это нос по ветру, сердце в сундуке. Полной груди вперед идешь налегке. Море не спасает, море не предает. Тот, кто долго плавал, берег свой найдет. Но ступив на сушу, все готов отдать, чтобы вновь увидеть горизонт опять. Вот сейчас у меня есть минутка представить вам наш коллектив. На бас-гитаре у нас играет Федя Мартьянов. На соло-гитаре Саша Курусин. Ну, про Вовчика вы уже знаете. Это Вова Юдицкий. А меня зовут Илья Тишин. Я здесь, Выбрасываю якорь, я здесь, развожу костер, я здесь, разбиваю лагерь, я здесь, сломал весло, я здесь, выпил все до капли, я здесь, закопал сундук, я здесь, поломал все сабли, я здесь, курю бамбук, я здесь, выбрасываю якорь, я здесь, развожу костер, я здесь, разбиваю якорь, я здесь, сломал весло, я здесь, выпил все до капли, я здесь, закопал сундук, я здесь, поломал все сабли, я здесь, курю бамбук. Спасибо.
Остановите этот поезд, я хочу сойти. Остановите навсегда. Да, другого места лучше не найти. Ветер бьет в твои глаза, кровь бежит по венам. Отказали тормоза, так приходят перемены. Остановите это время, я хочу здесь быть. Перемотайте на года. Да, я отпускаю свой корабль один дальше плыть. Навсегда, навсегда, навсегда. Ветер бьет в твои глаза, кровь бежит по венам. Отказали тормоза, так приходят перемены. Ветер бьет в твои глаза, кровь бежит по венам. Отказали тормоза, так приходят перемены. Так приходят. Весь день я жду, когда же начнется ночь, и солнца свет заменит огонь звезды, луны и фонарей. Все звуки прогонит прочь, и снова жизнь начнется с другой стороны. Опять до рассветных огней.
проснется волк и памятника живет. И карта звезд раскроется над землей, и ковш медведицы вновь, и, может быть, повезет. Одна из них к твоим упадет ногам мечтой из сказочных снов. Мое сердце раскрыто, моя ночь как среда обитания. Все, что было сокрыто, утечет как вода. Весь день я жду, когда же начнется дождь. От всех и вся закроет меня стеной, как ночь вернет всех домой, все звуки прогонит прочь. Другая жизнь начнется за этой стеной, другой стороной. Мое сердце раскрыто, моя ночь как среда обитания. Все, что было сокрыто, утечет как вода. Спасибо. Спасибо вам всем. Сегодня здесь присутствует очень много друзей наших. И один из них наш братюня, наш брат, наш коллега по цеху, Ваня Лашманов, наш гитарист, звукорежиссер. Он и играл с нами в группе, и сводил, и отстраивал нас, что только не делал. В общем, замечательный человек. И следующая песня посвящается... А у него сегодня день рождения. Вот. Поздравим его с днем рождения. Мы от всей группы поздравляем. Следующая песня посвящается ему. Ваня, это для тебя. Сколько времени, скажи мне, Ваня, сколько времени не виделись с тобой? Даже в облаках что-то поменялось, а у нас с тобой сколько времени нам с тобой осталось?
Сколько времени дали нам с тобой. Где-то впереди время потерялось белою совой. Ничего на свете прекраснее нет, ничего так сердце не радует. Лишь когда с дождем от тебя привет с неба падает. Ничего на свете прекраснее нет, ничего так сердце не радует. Лишь когда от солнца лучом привет с неба падает, с неба падает, с неба падает. Сколько же дорог, скажи мне, Ваня, сколько же дорог мы с тобой прошли. Сколько на пути разного бывало, сколько мы нашли. Снова в облаках что-то поменялось. Снова в облаках птица пронеслась. Снова среди туч солнце потерялось, а потом нашлась. Нашлась. Ничего на свете прекраснее нет, ничего так сердце не радует. Лишь когда с дождем на тебя ответ с неба падает. Ничего на свете прекраснее нет, ничего так сердце не радует. Лишь когда от солнца лучом привет с неба падает, с неба падает, с неба падает. Когда по ветру отпускаешь корабли, незаметно вслед за ними уходят наши дни. Спасибо. Можно? Два слова. Я не знаю, что случилось у меня. То ли небо стало ниже, то ли выше голова. Стали песни тишин и спокойней музыка. И на месте крыша и ключи от чердака. Вместо стука в потолок соседей, вместо крика пьяных дам. Тренажерки на велосипеде скинуть лишний килограмм. Времени не стало даже позвонить друзьям. Да и их и не осталось, разбежались по домам. Люди превратились в стены, мы вскрываем свои вены. Сидя на краю системы, за руки держась, принимая перемены, мы ломаем ваши стены. Сидя на краю системы, вам в лицо смеясь. Вау,
Вместо баров зачистили по врачам, и теперь в кровати спится лучше по ночам. Стали джинсы шире, и рубашки стали строже тоже. И с такой рожей сразу свой среди прохожих. Рукавами рукава закрыли, и тоннели заросли. Отросли виски и челки сбрили, став кладовку отнесли. Времени не стало даже позвонить друзьям, да и их и не осталось, разбежались по домам. Эй! Люди превратились в стены, мы вскрываем свои вены, сидя на краю системы, за руки держась, принимая перемены. Мы ломаем ваши стены, сидя на краю системы, вам в лицо смеясь. Прожить, и умереть молодым, прожить, и умереть молодым, прожить, и умереть молодым. Прожить, и умереть молодым, прожить, и умереть молодым, и умереть молодым. Спасибо. По старым ранам на старой школе, со старыми шрамами новые мы. Мы так любили, так хотели, так мечтали, но не смогли. И когда перевернулась эта плоская земля, я, конечно, вспоминаю, надеваю свою рваную майку с нирваною, беру балалайку и струны рву. Свою рваную майку с нирваною, свою рваную майку с нирваною, включаю майку и планы жду. Свою рваную майку с нирваною. Стало что-то и стало мало, не стало магии, стали одни. Мы так любили, так хотели, так мечтали, но не смогли. И когда я допеваю эту песню до конца, я, конечно, вспоминаю, надеваю свою рваную майку с нирваною, беру балалайку и струны рву. Свою рваную майку с нирваною, свою рваную майку с нирваною, включаю майку и планы жду. Свою рваную майку с нирваною. Свою рваную майку с нирваною, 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 рваную майку с нирваною.
Спасибо. Я сегодня так что-то торопился на концерт, что забыл принести майку, которую я обычно разыгрываю на каждом концерте. Давайте сделаем так. У нас в группе есть сейчас последний пост, который был создан сегодня. Группа называется ВКонтакте, называется Тишин. Давайте так, вы сейчас сделаем такой конкурс. Вы подпишитесь на нашу группу, поставите лайк под последней записью и оставите комментарий. И тот, кто будет 13-м, тот от меня получит футболку с доставкой. Согласны? Давайте, погнали. А мы пока другую песенку споем. Мягкая палата, я смотрю в окно, на экране цифры проплывают, стянуты халаты, за окном темно, засыпаю или просыпаюсь, я хочу домой. Я хочу домой, увидеться с тобой. На краю вселенной кто сидит со мной, силуэты сильно размывает. Молчаливый доктор, каждый день другой, новый микс в уколы набирает. Я хочу домой. Я хочу домой, увидеться с тобой. Привет, яркие картинки, луна, в небе половинки, сестра, яркая блондинка, улети со мной. Привет, яркие картинки, луна, в небе половинки, сестра, сочная блондинка, возьми меня с собой. Возьми меня с собой. Я хочу домой. Я хочу домой. Я хочу домой. Я хочу домой.
Йоу-йоу, удмуртский звук. Из маленького города, где есть большие лыжи, где солнце бы вроде рядом, но хотелось бы поближе. Из города конструктора, что создал автомат, известный во всем мире, его знают все подряд. Я рос в семье художников на первом этаже, не хулиган, не бедмедрежник, я учился, как и все. Примерно лет 14 услышал Nevermind и понял, что до этого не сел на свой трамвай. 15 под гитару, пел сплина по всем дворам, потом любовь моя разбита, и вот проба пера. И со скамеек уличных подмостки кабаков уже со мной в ансамбле трое классных чуваков. Альбомы, выступления забил на универ, звезды через тернием карабкался, хотел. Меня еще не слышал, ты погромче навали, давай со мной слова припева эти повтори. Я Тишин, ты меня еще, конечно, услышишь. Я поливаю, словно дождик по крышам, и собираюсь подниматься все выше, слышишь? Я Тишин, и ты меня еще, конечно, услышишь. Таких хитов у меня еще выше крыши. Ты подними мои просмотры повыше, слышишь? Чтобы тебя услышали, ты должен закричать, чтобы свое отстаивать, должен как пес на всех рычать. И я пытаюсь каждый год все заново начать. Вот видишь, даже пробую тут рэпчик зачитать, чтоб вроде как на модной теме выехать вперед. Если простой пацан с гитарой вас уже никак не прет, а это, блин, не хобби, я без этого никак. И если песню я не выпущу, она взорвет чердак. А песни как конвейер, а точнее как фонтан. Специально закрываю кран, не успеваю в план. А популяризация так медленно ползет. Альбомы, клипы, синглы так идет за годом год. И руки опускаются, что делаю не так? Тебе пора на голос, да спасибо, блин, чувак. И если все так классно, то поставь же лайк, камон. Давайте мне накликаем мой первый миллион. Я Тишин, ты меня еще, конечно, услышишь. Я поливаю, словно дождик по крышам, и собираюсь подниматься все выше, слышишь? Я Тишин, и ты меня еще, конечно, услышишь. Таких хитов у меня еще выше крыши. Ты подними мои просмотры повыше, слышишь? Эй! Он Тишин, и ты еще его, конечно, услышишь. Он поливает, словно дождик по крышам, и собирается подняться все выше, слышишь? Он Тишин, и ты еще его на флешку запишешь. Таких хитов у него еще выше крыши. А подними его просмотры повыше, слышишь? Кому? Oh. Вчерашний стол, полные пепельницы, пустые бутылки. Растаял сон, только остался след от твоей улыбки. Тебя я ждал, посылал тебе пустые конверты. Как день пропал,
И так еще пройдет неделя, наверное. Это любовь, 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 любовь. Это любовь, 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 любовь. Это любовь. Это любовь, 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 любовь. Это любовь, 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 любовь. Это любовь. Растаял сон, смятая простыня, прожженная скатерть. Моя постель в большом океане событий, маленький катер. И я на ней, кто-то мне помашет рукою. Из темноты выведет меня на свет за собою. Это любовь, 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 любовь. Это любовь, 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 любовь. Это любовь. Это любовь, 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 любовь. Это любовь, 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 любовь. Это любовь. Эй! Загляни мне в глаза. Лишь они самое главное. Любовь, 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 любовь. Это любовь, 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 любовь. Это любовь. Это любовь, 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 любовь. Это любовь, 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 любовь. Это любовь. Это любовь, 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 любовь. Это любовь, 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 любовь. Это любовь. Это любовь, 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 любовь. Это любовь, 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 любовь. Это любовь. Все, что тебе нужно в этом мире, это только любовь. Все, что тебе нужно в этом мире, это только любовь. Спасибо большое. Спасибо большое организаторам этого фестиваля, компании «Марк», Метроному Дедушки Марли. Классная передача. Всем советую посмотреть все выпуски. Спасибо, удмуртский звук. Ура! Актив ведущий. Вова! Мы закончили. Что тут звучит? Слово «вписка», кто-то еще его помнит. А, Я помню, например. это композиция такая? Ага, у тебя? есть такая. Да, есть такая, да? Из неизданного что-то, но еще Наоборот, любимого. Наоборот, свежеизданное. Свежеизданное. Ну, послушайте там как-нибудь в машине, по дороге домой. Мы не прощаемся, но это была группа Тишин. Ваши аплодисменты. Удмуртский звук мы продолжаем. Как настроение у вас? Как прекрасная, какая изумительная иллюминация над вами. И знаете, что ваши глаза сегодня горят ярче, чем вот это освещение, которое здесь, в этом прекрасном месте, умещающее нас всех. И
являющаяся огромным рупором для удмуртского звука. Кто с нами с самого утра? Есть ли те? Есть эти стойки. Но я просто... Друзья, я хочу попросить вас наградить аплодисментами людей, которые ехали сюда 10 часов. Мы уже настолько сроднились с ними. Люди приехали из Магнитогорска сюда. Ваши аплодисменты. Я думаю, что ребята жалеют о том, что купили сувениры здесь, в Ижевске, потому что такой респект они получают сегодня на протяжении этого дня за... для меня это подвиг какой-то. Приехать в Ижевск на машине на фестиваль. Это классно. Ну а мы продолжаем, и я думаю, что те, кто появляется на этой сцене, не нуждаются в представлении. Вы все и так прекрасно знаете. Я же уверен в том, что вы видели анонс, вы видели афишу и понимаете, чье имя вписано в завершение нашего фестиваля. Вы знаете, кто на сцене сейчас будет? Африканец и люди проходят дальше туда, к бару. Видимо, ждут его там. Но нет, он должен появиться на сцене совсем скоро. Ну что, это первый удмуртский звук, и я надеюсь, что те, кто причастен к организации этого действа, этого фестиваля, к трансляции того, как звучит удмуртская земля, слышат и чувствуют и понимают, что это начало большого пути этого фестиваля. И фестиваль будет жить, и я надеюсь, что следующий фестиваль подарит как можно больше имен тех, которые скрываются в метрономе Дедушки Марли. И если вы внутри себя ощущаете, что именно о вас должен быть следующий выпуск, вы знаете, что делать. Подписывайтесь на официальное сообщество «Метроном Дедушки Марли», напишите сообщение о том, что именно я должен стать героем следующего выпуска. Редколлегия вас рассмотрит, и, кто знает, возможно, и о вас будет следующий выпуск, и вы появитесь здесь, на этой сцене. Ну и, конечно, хочется сказать огромное спасибо компании «Марк» и «Метроном Дедушки Марли» за организацию этого феста. Ваши аплодисменты! Фестиваль действительно получился очень разнообразным и ярким, и даже дождь не смог разогнать вас. Мы не настаиваем, мы только рады, что вас с каждой минутой становится больше, вы все ближе к сцене, а значит, все больше хотите услышать сны африканца, которые появятся сейчас. Если это так, дайте шум. Нет, те, кто пошел к бару, явно что-то знают. Пойду-ка я проверю, Саша там или нет. Ну а вы встречайте аплодисментами на этой сцене «Сны африканца». Всем привет! Спасибо, что вы пришли. Сегодня же рабочий день. Хорошая шутка, да, уже пошла? Сейчас ребята там что-то делают, это обычно всегда так бывает. Музыканты 2 часа настраивают гитары, я никогда этого не понимал. У вас очень жарко. У вас очень жарко, да? У вас правда очень жарко, невыносимо. Я сегодня здесь с 2 часов, я чуть не сдох, короче, здесь. Но теперь все будет хорошо. Молодцы, что вы подошли сюда. Те, кто сидит еще на ступеньках, я надеюсь, вы подойдете ближе, и мы закончим это мероприятие разбиванием гитар и, в общем, всем что угодно. Ой, Башкирия стоит. Башкирия, привет! Женечка, звукооператор. Пожалуйста, гитарист просит добавить гитару вот в тот еще дальний монитор. Ну что, будем начинать?
Спасибо. Мы начинаем. Тысячелетие кончилось быстро, я улетаю с креста, как осенние листья, словно осенние листья, слова покидают уста. Театр святых переполнен, актеры не помнят текста, сюжет обескровлен, луна продолжает бегство в сторону дня, в сторону дня. Луна продолжает бегство. Луна продолжает бегство. Центральные улицы мозга, виртуальные ярлыки освещают маршрут солнца. Всем показать клыки, в милой улыбке убежать от чужой руки, выдернуть нитки, улететь с креста от незаслуженной пытки. Я улетаю с креста. Я улетаю с креста. Тысячелетие кончилось быстро. Я улетаю с креста, как осенние листья. Слова покидают уста. Спасибо. Женечка, ты перепутал гитары, ты Федю закинул туда, а Тимура здесь нет. А Тимур надо туда. Сейчас мы... Ребят, сейчас я вам расскажу, в чем состоит рок-концерт. Вот главная звезда. Повернитесь все на него. Все повернитесь. Смотрите, вот видите, человек под крышей, это его зовут Женечка. Да, вот он. Вот он там что-то пальцем крутит. Вот как он накрутит, так вы и услышите. А так мы вообще офигенные. Давай, Горизонт, давай, не тянем время.
время. Он уже поехал, все, уже нормально. Нормально, все. Нормально. Мир вывихнул сустав, и все упало. Исчезли в тишине всех мертвых голоса. Я спрятал все скелеты в шкаф. Я начал все сначала, от полюса до полюса. Костры из книг, святых животных кости, волшебный сок из глубины корней. Я сам к себе под ним могу являться в гости из паутины дней. Спасибо! Река времени, в которую нельзя войти дважды, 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 дважды. Соединяет берег реальности и берег сна. Разъединяет их построенные человечеством мосты. Женщинам от природы свойственна красота. Мужчинам приходится придумывать эталон красоты. Каждая живая душа мечтает о счастье. Но в бочке со счастьем находится ложка лизергиновой кислоты. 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 Ну как у вас? Нас слышно? Говорят, что баса мало. Да я-то вообще супер всегда, да. Тут что уж поделаешь, да. Женечка, говорят, баса мало. Ну да, вот. Давайте еще раз на него все посмотрим, пожалуйста. Для меня. Развернитесь, пожалуйста, вот туда посмотрите. Женя. Женя, на тебя все смотрят. Давай. Тимура, говорят, не слышно. А ты туда пробовал подходить? Слышно?
На горизонте событий пусто, все скрыто и вывихнул мир плечом. Испарились чувства, чего ожидать еще? Белый снег, черное небо, мир это плесень на корке хлеба и все. Этого мало, уйти с грандиозным финалом. На горизонте событий краски теряют свойства, становится черной кровь. Боги сбросили маски, под ними пусто, все начинается вновь. И чем старше, тем больше пыли, реки высохли, звезды остыли. Этого мало, уйти с грандиозным финалом. Гравитация больше, чем сила, все, что будет и все, что было. Этого мало, уйти с грандиозным финалом. Друзья, началось время серьезных песен. Аж сам Мерфи подошел, легенда Ижевска. Давайте, Мерфи! Просьба убрать детей со сцены. Сильные духом разбились о стены, их телами кормят планктон. Свобода выжгла нам вены, жизнь стала похожей на сон. Рабы Господа, рабы технологий заблудились и блуждают в сети. Свобода делает ноги, свобода плавит мозги. Черное становится белым. Черное становится белым. Черное. Мир во власти бешеных Барби управляется левой рукой. Мы кричим, задыхаясь от счастья. По
под порнозвездой, под иконой Мадонны с младенцем. Инженер человеческих душ Илон Маск строит новый Освенцим, по щекам растекается тут. Черное становится белым. Черное становится белым. Черное. Продолжается эксперимент. Ложь законов обусловлена кармой. Бог создает контент. Дьявол занят рекламой. Тело Господа тонет в пыли. Тело Господа очерчено мелом. Смотри в глаза мне, смотри. Там черное становится белым. Черное становится белым. Черное становится белым. Черное. Ну что, как вы? Давай, хуярь, чувак, все уже. Сейчас попиздись народ, да, давай. Привет, Ижевск. 3 года назад мы с этой группой записали один офигенный сингл. И у меня была мечта, чтобы его послушало 600 тысяч человек. Ну, то есть как бы население Ижевска. Угадайте, сколько человек послушало этот сингл? 71. Вас сейчас здесь больше. Мы недавно выпустили альбом, который называется «Кислота». Я надеюсь, вы его все послушали? А там кто-то его послушал вообще? Нет? А ради чего все это вообще происходит-то? То есть вот Алексей Чемоданов — это легенда города Ижевска. И его послушали 71 раз. Да что это такое? Федор Зубаскалов, начинающая звезда Ижевска. Мартьянов, да-да, конечно, да-да. Палец мне еще покажи. Тимур Кутатиладзе.
человек и боевик. И, конечно, вы никогда не видите этого человека, но я попой его чувствую постоянно. Александр Юрлов, да. Вы в какой строй-то? В каком? Окрасил тишину будем играть? Или фею будем играть? Окрасил тишину, давай окрасил. Юра лучший! Я выкриком окрасил тишину, дождя слякоть, апельсина мякоть. И все, что притягивало ко сну, рассыпалось эхом по квартире. Два умножая на два делилось 4. Пряталась среди белья в шкафу, среди белья в шкафу. Из замши ночного неба я криком выкроил кусок луны. Наподобие хлеба звезд, посыпанный солью. Воспоминания сердце тревожили болью. Пустых бутылок очертания клинским вышибали клин. Комом в горле застыл блин первого разочарования. Остыл кофе, кончился анальгин. Во время камлания шаман спрятался в трупе созвездия. Бросая окурок в соседнем подъезде, я в окно выкрикивал свои туманные желания, желания. Желаю каждому по вере и каждому по заслугам. Древним грекам вино, разбавленное водой, Прометею печень, пораженную недугом. Любителям барабанов, врожденного чувства ритма. Фабрики звездам, обезьянам банан. Любителям соображать на троих девку румяную. Или пол-литра. Золушкам любого цвета кожи по прекрасному принцу. Желающим по-настоящему оттянуться билет в Амстердам. И каждой пирамиде по сфинксу.
дальнего плавания кораблям, плывущим к счастливому берегу. И пускай Христофор Колумб откроет Индию, а не Америку. Ай-яй-яй. Каждой Жанне д'Арк любви французской и костра инквизиции. Каждой душе православной и русской у Христа за пазухой спрятаться, согласно традиции. Играющим в русскую рулетку по счастливому шансу. И каждому вашему сну по африканцу, по африканцу, по африканцу, по африканцу, по африканцу. По африканцу. Ну что? Да? Да? Последняя песня? Давайте последняя песня, да. Месяц и год, сутки и час, всю ночь напролет я ждал вас, дюжина слов, пара скомканных фраз. Всю ночь напролет я пел вас сам для себя, для красоты. Просто мне было больно смотреть туда, где сидела ты раньше, раньше. На стороне, среди людей, я был счастлив вполне. Теперь мне вдвойне больней. За один миг ты понимаешь все. Этот не мой язык и не мое лицо. Это не смерть, даже не полбеды. Просто мне было больно смотреть туда, где сидела ты раньше, раньше.
Выплеснулась страсть из подсознания я. Взорвался порохом слов, наговорился всласть знаками восклицания. Я расстрелял любовь. Ночью в темноте, в комнате искал тебя, черную кошку. Ходил кругами, терпел, не вытерпел. Ударился о твою ладошку щекой. Щекой. Вдох, и можно убить себя. Сделай выдох, Бог дал нам глаза, чтобы видеть. Мне стало нравиться то, что нельзя. То, что нельзя. Я полюбил ненавидеть. Ненавидеть. Души пространства, осколки книг. Церковь, наша мать, требует алименты. Вера проглотила язык. Серебро Иудам приносит проценты. В небе ножом ритуальным сверкает луна. Загадочные демоны этого мира словно сошли с ума. Страшного суда нет и не было, как нет и не будет прощения. Все просто, солнце, звезда, жизни жертвоприношение. В небе ножом ритуальным сверкает луна. Загадочные демоны этого мира словно сошли с ума. Вдох, и можно убить себя. Сделай выдох. Дал мне глаза, чтобы видеть. Мне стало нравиться то, что нельзя. То, что нельзя. Я полюбил ненавидеть. Ненавидеть. Спасибо огромное. Это была группа «Сны африканца». Мне же нельзя это петь здесь. Почему? Можно, что ли? Да. Подожди, ты уверен, что это можно здесь петь? Не-не-не-не. Что-то мне тут подсказывает, что можно разные песни петь вообще. А что так слабо-то? Еще. Хочется спеть вам летнюю песню. Хорошая песня.
каждой комнате стены падают после дождя. В каждом сердце измена, если не видеть тебя. Пеплом осыпаны звезды, рядом с нами кого-то нет. Не спи, а то будет поздно. Сны так походят на смерть. Сны так походят на смерть. Опыт не сделал нас лучше, просто стало не страшно быть. Но в каждой крепости есть лазутчик, иначе нам скучно жить. Ближе не подобраться к сердцу в чужой груди. Если нам нужно расстаться, значит, кто-то ждет впереди. Кто-то похожий на смерть. Кто-то похожий. Кто-то похожий на смерть. Недели превратились в алкоголь. Ты отодвинул боль, но не избавился от боли. Сегодня ночью кто-то заберет тебя с собой. Возможно, это к перемене роли. Кто-то похожий на смерть. Кто-то похожий. Кто-то похожий на смерть. Кто-то похожий. Кто-то похожий на смерть. Спасибо. И последняя песня на сегодня. Готовы? Достал одеколонный, выпил. Нет, не выпил, положил на место. Положил на место. Твой дом, вокзал и стадион. Но в нем сегодня слишком тесно. В груди сегодня слишком тесно. В душе. В душе. Газет, клозет и по утрам так хочется умыться,
так хочется напиться. В душе их след, как свежий шрам, как будто на твоей странице оставил времени портрет неистребимое клише. Клише. Специально для вас группа Снейп предоставила вам фейерверк. Ты встал, достал одеколон и выпил. Огромное спасибо, да. И последняя песня. Песня будет очень грустная и... У меня билета в Москву нету до сих пор. Огромное спасибо всем, кто пришел сегодня. На которые я звонил, улицы, где кого-то встречал, друзья, которым я иногда открывал двери, мелодии те, что я пел, письма, на которые не отвечал, чудеса, в которые я с детства верил. Если есть снег, он упадет на стекло. Если хочется говорить, есть телефонная карта. Мне дышится так легко, прежде чем убивать и любить. Мне хочется, чтоб ты ушла, но обязательно вернулась завтра.
Бывает так, что нечего сказать. Бывает так, что некого предать и некому поверить. И если вдруг закончились все допинги, осталось просто ждать, когда на небесах откроют двери. Если есть снег, он упадет на стекло. Если хочется говорить, есть телефонная карта. Мне дышится так легко, прежде чем убивать и любить. Мне хочется, чтоб ты ушла, но обязательно вернулась завтра. Вернулась завтра. Огромное спасибо. Это была группа «Сны Африканца». Пожалуйста, зайдите на Яндекс.Музыку, ВК-Мьюзик и наберите «Сны Африканца. Кислота». И послушайте сегодня вечером, перед сном. Да, это очень хороший альбом, да. А теперь последняя песня. Мы эту песню не исполняли очень давно, и сегодня решили, что, наверное, да. Наверное, да, наверное, да, наверное. Герои книг, тех, кого я любил, порой бывали очень жестоки. Кто-то из них был достаточно мил, но все они были так одиноки. Кто-то из них в кабаках пил вино, кто-то был истинным раздолбаем. Многих из них я назвал бы в лицо, пусть обаятельным, но негодяем. Кто-то из них напевал на ходу, пусть не свои, но бессмертные строки. Каждый из них бывал в личном аду, и все они были так одиноки. Большое спасибо всем! Я прочел в детстве несколько книг. Библия, Борхес, Картасар Кастанеда, фэнтези, Пикуль, журнал «Вокруг света», порно-журнал. Я прочел в детстве несколько книг и до сих пор пребываю в шоке. Кто я такой, откуда возник? И мои мысли так одиноки.
Спасибо. Сны африканца. Ну что, последняя песня? Да? Поехали. Ну и последняя песня на сегодня, да. Тимурчик у нас немножко... Давай, скорее, скорее. Ну и последняя песня, давайте сюда все. Давай. Одиночество тонет в капле слов. Иногда я знаю с ладоней линии и считаю года за секунды. За секунды. За секунды. Бесконечен день. Стало ненужным время на другой стороне луны, там, где тень. У меня есть волшебная, у меня есть волшебная, у меня есть волшебная фея. Оказалось, мне так мало нужно. Нужно совсем немного дорожить искусством, сделать себе дорогу. И мне уже просто лень, мне уже просто лень, мне уже просто. Образы продиктованы веком, то, на чем мы сидим. Я вдыхаю одним человеком, выдыхаю другим. И мне уже просто лень, мне уже просто лень, мне уже просто. Бесконечен день, стало ненужным время на другой стороне луны, там, где тень. У меня есть волшебная, у меня есть волшебная, у меня есть волшебная фея. Волшебная фея, волшебная фея, волшебная фея, волшебная фея. Так, у кого есть деньги в карманах бумажные? Да, собирайте быстро и бросайте в нас. И будет последняя песня. Вот так Москва живет, поняли? Нет, плохие. Жесткая шутка, да, пошла? Тестикулы у меня уже порваны, я ничего не боюсь. Отлично. Друзья, вас 500 человек, мне не на что жить в Москве. Давайте, скорее. Организованнее, подходим и отдаем мне деньги. И будет последняя песня. Я вам серьезно говорю. Вот, смотрите, девочки мелочь отдают на трамвай. А вы, взрослые мужчины, что? Африканцев не проводите в Москву? Господи! Да что ж это? Спасибо, да. Так, ты просто лысину принес поцеловать, да? Понятно. Что, серьезно? Все, это не шутка. Деньги нужны на самолет. 7 тысяч. Давайте. И последняя песня. Или вас не выпустят отсюда, и мы будем всю ночь вам играть. А вы не выйдете вообще. Вот, спасибо. Все последнее реально. Вот, да. Вот, молодцы, да. Молодцы. Да, поднимите ребенка. Хотите поцелую, он счастливым будет. Поехали, чуваки, поехали. Хорошо и плохо. Все, давай. Спасибо огромное, Ижевск! Я люблю вас! И уеду нахрена отсюда!
горит луна, старый и сломанный, любовь одна, и не имеет смысла далеко. Сверкают молнии, ты далеко, и страсть утихла. Мне хорошо, когда мне плохо. Мне хорошо, когда мне плохо. Мне хорошо. Поет луна, забытые и разбитые сны. Твоя рука в татуировках спит. Тот, кто надеялся на счастье, стыд. Я перестал быть частью. Мне хорошо, когда мне плохо. Мне хорошо, когда мне плохо. Горит луна, и на глазах гниет эпоха. Мне хорошо, мне хорошо. Любить нельзя, нельзя и ненавидеть. Забыть нельзя и невозможно видеть. Горит луна, луна мерцая, поет луна, и время тая. Мне хорошо, когда мне больно. Горит луна, богиня недовольна. Мне хорошо, когда мне плохо. Мне хорошо, когда мне плохо. Когда мне плохо, мне хорошо, мне хорошо. Все, концерт закончен. Спасибо, всем спасибо.